Так. Это посмак. У меня на кресле кошка лежит. И мелкий ударил по креслу. Хулиганит. Так. Да, вебку настроить надо. Вовремя вспомнил, вовремя. А то бывает, я об этом вспоминаю где-то к середине стрима или типа того. Так. Так, что еще нужно было бы сделать мне? Блин. Благодаря этой сраной музыке можно подумать, что я Overwatch запустил. Блин, там же, кстати, сейчас, наверное, новогодние ивенты начались. Не надо туда заходить. Этот Overwatch дерьма никогда до добра не наводит. В том плане, что его никто не смотрит, настроение поганое. И все в таком духе. Не стоит акстись. Это я себе говорю.
Спонсор данного стрима Арсенчес. Так, управление какое было? F это ульта, E применять, R применять вещи, так. Да, все. Так, четко. Я тут все, по-моему, сделал. Надо пойти в двор ратуши Крата. Да. Блин, хорошо я вчера закончил. В том плане, что понятно, куда идти и тем прочее. А не стою посередине хер пойми чего, хер пойми где. Так. Угу. Так. Все, погнали. Ворота, блок. Все. Зима в сердце, на душе вьюга. Та-ра-та-та-та, мы без друга. Эрго — это жизнь. Комната мастерской машины. Не знаю. Чембер, это, наверное, какие-то и другие понятия имеют, кроме как комната. Вот она, фабрика Винини. И все, что ты здесь видишь, принадлежит Винини. Светскому льву и гениальному изобретателю, как он сам себя называет. Здесь делают не только марионеток. Почти каждая машина или трамвай в Крате изготовлена в этой фабрике. Разве это тебе не интересно, что он здесь делает? Надеюсь, мы его найдем. А раз тебе... если, конечно, он еще жив. Отлично! Пивпивыч, Подписка спасибо оформлена. за подписку на ютубе. Так. Так он, получается, местный Илон Маск, этот Винини. Окей. Так. А что я хочу сделать? Да, прочитать какое-то письмо. Чудесное лекарство. Так, чудесное лекарство. Покупайте чудодейственное лекарство чудо-алхимик Кларк Шорт, также известный как доктор Панацея, сумел создать лекарство от ужасной чумы, охватившей Крат. Сделанный из рога единорога, крови двуглавой змеи и вываренной мандрагоры. Хотя хер его знает, что в этой вселенной вообще. Может быть, это существует. Кларк Шор испытал его на себе и подтвердил, что она полностью излечивает чуму. Синяя чума, не божественное проклятие, вам больше не нужно бояться. Доктор Панацея Кларк Шор вылечит вас. Цена может быть изменена, поскольку количество товара ограничено. Ну да. Of course. Так. На подкрадулях. Ну, это было изящно. Нормально, я так подъехал к нему. Привет, токарь. Атака титана. Это все потому, что я азиат, да? Не ожидал от тебя такого, токаря. Жесть. Все, вот разрез глаз и все, атака титанов, да? Я понимаю, конечно. Да, понимаю. Играть по атаке, походу, локация. Да, я понял. Здорово, токарь. Ах ты, мудак. Так, ладно, сейчас я к тебе подойду.
Привет, Кифри. Здорово. А, да? Триечка Элизард Рептилоид Смерч активировал награду за 5000 и написал линк в вопрос в теме. Здорово, Машу. Так, человек, который засунул свою голову в ускоритель частиц. Всем привет! Хотя это точно неизвестно, но принято считать, что через голову Бугорского прошло от 200 тысяч до 300 тысяч рад. Ни один человек никогда не испытывал Так, я в Киберпанк не могу поиграть, процессор выдает 50 кадров, а видеоха работает на 40. Странно. на себе такого мощного потока радиации. Обычно дозы от 400 до 1000 рад достаточно, чтобы убить человека. Анатолий Бугорский не только выжил, но и пережил протонный ускоритель, который его покалечил. Бугорский работал с крупнейшим советским ускорителем элементарных частиц У-70 Блин, я в бы еще Институте понял, физики да? высокой энергии. Я бы еще понял, типа, если бы это делали задроты какие-нибудь, которые, типа, ну, фанатеют от Халка, в том плане, что они, ну, хотят стать, типа, супергероями или Халком. Тот же тоже получил просто невероятное облучение, просто огромное облучение. И потом, типа, стало, как его, гамма-монстром, так сказать. Но нет, мужики в возрасте, вся херня. И в Протвино, близ Серпухова. 13 июля 1978 года наблюдались временные отказы в системе детекторов, и нужно было пройти непосредственно к приборам, установленным на трассе, выведенного из ускорителя пучка частиц. Потом выяснилось, что во время предыдущего эксперимента высокая интенсивность пучка была не нужна, поэтому автоматическую блокировку двери отключили, Привет. а потом по Зоны ошибке не СВО. включили. О. Табло на двери не светилось из-за перегоревшей Здравствуй, лампочки. здравствуй. Кроме Большое того, спасибо за Бугорский, 80 рублей. позвонив на пульт, сказал, что будет в канале через 5 минут, а прибежал, видимо, немного раньше. Здравствуй, спасибо за 80 рублей. Привет из Якутии. Чем оператор снял пучок. В результате сочетания нескольких фатальных случайностей Бугорский ремонтировал работающий ускоритель. Он засунул голову в канал, через который в этот момент проходил чрезвычайно мощный пучок протонов. Как только его голова пересекла невидимый луч протонов, ученый увидел вспышку ярче 1000 солнц, но не почувствовал боли. Бугорский понял, что он подвергся облучению протонным лучом, но в этот день он никому об этом не сказал. Вместо этого он завершил работу, записал в дневнике информацию о своем посещении ускорительного канала и затем тревожным предчувствием стал ожидать появления симптомов лучевой болезни. Ночью левая сторона его лица стала опухать, и после бессонной ночи Бугорский решил обратиться к врачам. Его срочно отправили в Москву, в специализированную радиологическую больницу номер 6, ныне ФМБА России. Хотя это точно неизвестно, но принято считать, что через голову Бугорского прошло до 300 тысяч рад. 300 тысяч рад? Потому что это был сфокусированный луч с поперечным размером 2 на 3 миллиметра. И в отличие от Чернобыля или Хиросимы, где жертвы облучались высокоэнергетическими гамма-излучениями с головы до ног, Бугорский... Не, ну он просто ранее сказал, что и 1000 рад достаточно, чтобы человек умер. А у него прям 300 тысяч пролетел через голову. Получил дозу точечно с минимальным рассеиванием. Луч проник через затылок и вышел через нос. Он практически прожег дыру в ткани головы. Но хотя его мозг пострадал и одна сторона лица была парализована, жизненно важные органы, такие как костный мозг и желудочно-кишечный тракт, не подверглись смертельному излучению. Шрамы на затылке и на лице зажили со временем, но левая сторона лица осталась парализованной, и он потерял слух на левое ухо. Был период, когда участились эпилептические приступы, даже с потерей сознания, но его интеллект не пострадал. Анатолий Бугорский вернулся
вернулся на работу через 18 месяцев, но 2 раза в год приезжал на обследование в Москву. Он продолжал заниматься наукой, защитил кандидатскую диссертацию и занимал должность координатора физических экспериментов на протонном синхротроне У-70, где произошел инцидент. Из-за политики Советского Союза по сохранению секретности в вопросах, связанных с ядерной энергетикой, Бугорский не разглашал подробности аварии более 10 лет. Его история стала известна только после Чернобыльской катастрофы. Бугорский не только выжил, но и пережил протонный ускоритель, который его покалечил. Распад Советского Союза и экономические изменения в стране привели к сворачиванию государственного финансирования. Проект был остановлен и в конечном счете заброшен. Бугорский до сих пор живет в Протвино, сейчас ему 78 лет, и он с трудом оплачивает лечение эпилепсии. В 1996 году он подавал заявление на повышение группы инвалидности, но его отклонили. А что вы думаете о том, как мог человек пережить облучение протонным пучком? Обязательно пишите об этом в комментариях. И если видео вам понравилось, подписывайтесь. Он, получается, себе нервные клетки, нервные соединения прожег этим лучом. Офигеть. Но в 300 тысяч рад, это, конечно, жестко. Он прям такой сказал: а чё мелочиться, давай 300 тысяч на. Вчера полностью проходил Lies of P. Ну, нормально. Прохождение. Лунный камень тьмы падает с этих телок. Нифига себе, прикол. Блин. Unlucky. Так. Darkest Dungeon, да, играл. Прикольно, мне нравится. Звездный осколок. Блин, мне в прошлый раз из-за перегрева чуть не пришлось вернуться и похилиться. Сейчас надо аккуратнее. Кифри, я, конечно, все понимаю, но не спам, пожалуйста. Пожалуйста. Ну, типа, если как бы особо нечем поделиться, то, ну, как бы, можно просто сидеть, смотреть или, ну, просто как, ну, проблема какая, да, типа, как думают обычно дети, то, что если он находится на стриме, то он обязательно должен что-то писать. На самом деле нет, вообще нет. Может спокойно сидеть, ничего не писать. Обязан. Ютуберские не такие. Ну. Так, что тут у нас? В Крате день опять счастливый. Где же был ты, друг мой милый? Где я был? Тренировался. Поздравляю тебя, предстоит викторина с королем загадок, самим Арлекино. О, викторина? Прям реально викторина? Да, придется обратно бежать. Ты знаешь, кто я и зачем позвонил? Заметь, твое имя я не спросил.
Пусть оно будет пока что загадкой. Я их король, так что все в порядке. Ха-ха. Ха-ха. Разгадывать загадки умеют только люди. У кукол нет ответов, никогда не будет. Спасибо за участие, хочу тебе сказать. Итак, настало время загадать загадку. Ну давай. С утра у меня 4 ноги, днем всего 2, вечером 3. Если ты скажешь, кто я такой, то я точно знаю, что ты живой. Но это человек. Это человек. Ну, тут вариант ответа будет, и это будет очевидно, какой ответ выбрать. Человек. Правильно. Просто потрясающе, дорогой участник. Что? Я не всегда говорю в ритме. Я же не карикатура, я король загадок. Окей. Ну как знать, может тебе просто повезло. Даже сломанные часы дважды в день покажут правильное время. И даже марионетка может случайно угадать ответ. Окей. И все же уговор есть уговор. Арлекинос. Скажи ему, что он получит. Спасибо, Лукину. Итак, участник, за правильный ответ ты получаешь триединый ключ. Он что, мне по телефону его передаст или как? Повсюду окружают нас двери и ключи. Про них загадок 1000 можно сочинить. Загадку посложнее в другой раз я задам. Ну а сейчас прощаюсь, до встречи, трам-парам. Ага, ладно. Блин. Не понял, как он мне передал? Шум помех. Ну ладно. Мексиканский Джокер какой-то. Или английский Джокер. Аристократичный Джокер. Вот ублюдок. Вот теперь. No more room in hell, если да, то норм или нет. Мне как-то было дело, его заказывали недавно совершенно. О, привет, Сика, здорово. Ну вот, надо бы в него потом поиграть. Обойма легионов в склад ушло. Блин, завтра же с Day Before выходит, кстати, вспомнил. Каждый закрученный вами болт приносит процветание крату. На фабрике видения мы создаем будущее. Ви. Офигеть. Блин, красиво на самом деле. Очень. Красиво. Так, Арго, Старгейзера, Наниста. — 3000. А что я могу сделать на 3000? Цепь. Что тут цепь? Электричество отлично справляется с марионетками, если вы не гвардеец. Держитесь подальше. Так, окей. Зима в сердце, на душе вьюга. Ага. Так, что-то я хотел сделать. Я же не просто так сюда пришел. Да, я хотел посмотреть, что у него по товарам. Ага, нету. Так, тогда...
Тогда... А, I know my way around. 3. Одной штуки не хватает. Ёшкин кот. Так. I'll use my power to help you. А что по уровню? А. На разуле поднять можем. Так, ну, типа... на 2 урона поднимать такое себе. Можно, в принципе, поднять выдержку до 10. Вес 75 будет. Но мне кажется, надо. Что-то мне кажется, что надо. Так. Или... Так, ага. Так, или... Вот выносливость. Но опять же такой себе. Подвижность — это сила. Атака электричеством повысится на... О! И талант — это типа магия. Это рука легиона. На 4 урона повысится. Ладно. Давайте выдержку поднимем. Мне кажется, надо поднимать переносимый вес. Сейчас у нас, скорее всего, обновится наше снаряжение. Залутаем в этой фабрике всякое вообще по-любому. Тут будет так много всякого дерьма, 100%. Причем так много. Интерфейса игры, кажется, не видно. Да. Все. Так. Пустой скул карго. Я же, кстати, с нынешней работы увольняюсь. Ля, как его... Как это? Ну... Короче... Ситуация такая, то что мне... ну как мне? В общем, врачи нам сказали то, что надо пройти лечение в реабилитационном центре. А это 2 недели или 3. И кому-то надо оставаться с детьми. Ну и в общем решили так, что жена будет со старшим сыном в реабилитационном центре. Девочка мне понравилась. Ну, это по-любому. Но сейчас о другом. В общем, нужно было кому-то остаться с детьми. Мне, то есть, жена пойдет в реабилитационный центр со старшим сыном. Привет, Гудзон. Здорово. Да, мальчик. Ну и в общем, я, короче, объяснил ситуацию начальству, а именно начальнице отдела кадров и моему начальнику по дизайну. И те, в принципе, такие сказали: ну да, конечно, все понимаем, хорошо, отлично. Ну, просто напиши заявление о том, что ты хочешь перевестись на удаленную работу, и, ну, это не проблема, 2 недели, типа, норма. А потом, короче, сказали, что сейчас
переговорим с начальством, типа, другими. И те такие, короче, сказали, хер тебе, нет. Как тебе, кстати, Lies of P? Прикольно вообще, прикольная игра. Жестко нравится, хорошая. Ну и в общем, что поделать, я сказал, окей, ладно, тогда я увольняюсь. Раз уж выхода нет, то, ну, без вариантов. Мой сын должен попасть в реабилитационный центр, я сказал. По-другому никак. И те такие, ну ладно. Но я вот не понимаю одного. Типа, знаете, в чем вся тупость? В том, что я графический дизайнер, и я могу работать удаленно вообще легко. Реабилитационный центр. Ну, у моего старшего сына же инвалидность. У нас с речью проблема. И там в реабилитационном центре там будут проходить лечение 2 недели или 3. И потом там выпишут, так сказать, ну, как проходило лечение, там прочее, и это нужно для комиссии, чтобы моему сыну установили новую инвалидность. Имеется в виду, старая уже пропала, и нужно сделать новую. Так как это дается дополнительные выплаты по соцобеспечению, и благодаря этим выплатам мы сможем сына отправлять на дополнительные занятия к логопеду. Потому что руководитель идиота. Не, проблема в том, что вот именно те, к кому я обратился, они вот хорошие, прям нормальные, всегда с пониманием относятся. Но проблема именно вот это вот место в том, что, блин, сочувствую только. В том, что там начальников дохуя, типа много начальников. То есть основатели этой компании. Это вот дедушка и бабушка, там, блин, имена не помню. Ну, в общем, они вот нормальные, хорошие. Они, и чтобы особо не напрягаться, они ниже себя поставили дохуя там других начальников. Типа начальник по дизайну, начальник отдела кадров, начальник производства, начальник какого-то цеха, начальник там еще какого-то другого цеха, начальник менеджеров и... Короче, где-то 7, сука, или 8 начальников там точно есть. И они взяли и ну, такие сказали, типа, нахуй. Начальник по залупе залупился. Ну, там, мне кажется, меня недолюбливают с какого-то хуя. Одна начальница, она молодая, намного моложе меня. Она начальница по производству. И она же меня, кстати, вот взяла и перевела на другой адрес. Хотя я сидел вот именно на базе, там, где дислоцируется начальство. Ну, там нормально сидел, все хорошо было. Спасибо. Но она с какого-то перепугу решила меня просто перевести. Потом же был еще такой момент, что объявлялся конкурс на создание типа лучшего дизайна нашего корпоративного календаря, короче. Корпоративный календарь надо было сделать 4 видов. Я это, блядь, сделал нахуй. Дохуя времени на это потратил и сил, в том плане, что я просто сидел допоздна. И я, в принципе, сдал в срок. На следующий день там комиссия по этому конкурсу должна была быть. Но ни слуху, ни духу. На следующий день ни слуху, ни духу. Это еще тянется где-то с начала ноября или с середины где-то. В общем, как будто бы типа так... А, нет, с конца ноября это тянется. Где-то с 20-х чисел ноября. Вот. И я спрашиваю, у нее вот прямо лично спрашиваю в WhatsApp и там прочее, она меня тупо игнорит нахуй, просто игнор. Я не понимаю вообще. Спрашиваю вот на общем чате, тоже не отвечают. Типа, что там с конкурсом, что там с конкурсом. Просто прикол в чем? Я, походу, один участвовал в этом конкурсе.
И я гарантированно должен был взять 5000 с этого конкурса. 5, сука, тысяч, нахуй. Ну, типа, это вполне себе нормальные деньги. Типа, ну, и, сука, я же сделал работу. Я уже думал, о, свезло, я один. Минусов от увольнения нет. Ну, типа, минус есть, конечно, просто это ПТК и стабильная зарплата. И там я реально получал еще дополнительный опыт. Я научился делать неоновые вывески. Прям, ну, неоновой лентой. Как правильно делать. Я теперь это умею. И этому я научился за один день, когда меня вчера отправлял мой начальник по дизайну на... This place gives me the creeps. It's like something's gonna jump out any second. на филиал, объект, где изготавливается непосредственно наружная реклама. То есть там цех, где пацаны сидят и коробочки клеят, типа, грубо говоря. Ну, там объемные листовые буквы, наружную рекламу, большие объемы ПВХ, там АКП, большие баннера, стенды и там прочее. Там, короче, такой ангар. На первом этаже одни штуки, на втором этаже принтера. И там вот всякое вот такое вот творится и делается. И там же неоновые вывески, кстати, делаются. Ну и там, как бы просто, грубо говоря, меня направили, типа, иди, все, обучайся, просто учись. И я такой, ну, давно был заинтересован неоновым вывескам, и вот взял и научился. Просто подглядел там один макет от другого дизайнера, опытного. Он, кстати, вот буквально вчера тоже уволился. Там самый лучший их дизайнер. Его Эргис зовут. Или это его псевдоним, я не знаю. Но, в общем, он крутой, типа, довольно-таки. И все немного прифигели с этого момента, то, что он уволился. Я вот его макет подглядел, и как раз его именно неоновая вывеска по его макету была, ну, изготовлена, точнее, была в процессе изготовки. И мне пояснили вот всю эту тему, как она там типа делается, там прочее, там какая шайба диаметром, там типа режет акрил, на котором вот как раз таки ставится неоновая лента и там прочее. Я вот, короче, такой, о, нифига, вот, оно так вот. И все. Прикольно, прикольно. Видимо, она сидела у тебя на стриме, ты брал из фолловера. Возможно, она знает, что я стримлю. Не знаю даже. Вот просто вот с какого хуя и, блядь, вот просто на ровном месте меня, ну, не знаю, ко мне как-то негативно относиться. Вообще не понимаю, блядь. Причем это уже, ну, вторая работа, где такое происходит. То есть, помните про ту работу, которую я рассказывал, где меня уволили, блядь. Причем начальник там мужик, и там начальница менеджерами, ну, менеджеров сидит его жена. И, видимо, я как там девчонка менеджером тут не понравился, то ли что, но он, видимо, конкретно честно мне сказал, что я не понравился девушка. Или конкретно его жене, не понимаю. Ну, короче, он вообще такой. Взял и, типа, ну, то ли по велению жены, то ли по велению девушек такой взял и, ну, меня уволил, блять, ты пойми. Ну, просто это я даже не на ровном месте говорю, типа, ну, как бы это, так сказать, просто по ощущениям, да, она какая-то не такая. А еще из-за того, что, ну, не только я один так думаю. Там есть люди, которые вот, в принципе, придерживаются такого же моего мнения, типа, она слишком такая, как бы это сказать, высокомерная, скорее всего, подходит больше слова. Типа она, ну, имеет пост начальника и старается максимально соответствовать, типа, этому, так сказать, званию, так сказать, да. И поэтому дохуя выебистая. В том плане, что надменная и там прочее. Ну и просто вот, например, никак не реагирует на мои личные сообщения и типа
хуевертит всяко разно, там, типа, личным составом, так сказать. Взяла и меня просто с нихуя отправила на Петра Алексеева, там. Взяла и просто сделала вид, что конкурса не существует и так далее. Так ты уволился? Да, я уволился. Но работаю до конца этой недели. Потому что там надо закончить работу. Ну, я, типа, незаконченную работу не хочу оставлять. Там, блин, брендбук есть. Я, короче, завтра скопирую всю работу, которую я сделал. И, наверное, мы уделим один стрим тому, какие работы я сделал. Буду вам показывать. Такого рода. Ну, как выглядит моя работа, соответственно. Ты тоже уволился? Ничего себе. Нифига ты. Ты чё, как этот, что ли? Особо опасен, что ли? Взял и клавиатуру ебал его, что ли? О, да ну нахер. Что это было? Да молодой пришел. Крутой. Я, конечно, такого не приветствую. Не люблю. Драки там прочее. Начал бочку гнать, цену набивать себе. Ну и послал его. Ты его просто назвал, я подумал, типа, я-то подумал, блядь, ты им пизды дал прям, не-не-не. Ладно, нормально, нормально. Опа. Ну это босс, видимо. Ладно. Да, нервно. Не понял. Печально. Да блин, ну это полное говно. Мне, кстати, друг присылал одно видео с этим сектором газа или что. Там ПВО работает по ракетам, что-то в этом роде. С неожиданной концовкой видос. Ну, такое показывать никак нельзя. Короче, чел стоит, снимает своего балкона, вот это вот все, весь пиздец, который творится. А потом резко камера под конец видео переходит на то, что у него происходит. Ну вот прям перед ним. И он там буквально прямо, ну, ебет бабу какую-то. Пиздец какой-то. Блять, он вечно какую-то хуйню скидывает. Я просто...
Дышалось тяжелым металлом платить магнитным излучением. Блин, а как с этим дерьмом сражаться вообще? Ну, парировать как будто бы надо, да? Охуительный урон, блин. Бля, он еще не умер. О, боже мой. Слава богу. Какой же он, сука, ублюдок, вообще невозможно. Мерзкий чел какой-то. Так, подожди. Точим оружие. Давайте почтим его память. Нормально. Пойдемте. Так. А, это значит красная бабочка где-то рядом. Давай. Заводная ручка подвижности. О, погоди, подвижности? Блин, это не то. Мне нужна выучки. О, Старгейзер. Просыпайся, у меня уже темнеет. Ложу спать, темно. Просыпайся, темнеет. Я так по кругу солнца не вижу. Жесть какая. Ну я так жил однажды, да. Или когда не было работы. Электрический абразив. О, найс. Так, сейчас. Надо сгонять до отеля. Был еще такой момент на работе. Короче, ну, сами посудите. Как это, ну, мнение со стороны, короче. Дайте. Кто виноват? Ну, просто там ответ очевидный, но тем не менее. В общем, заказ на то, чтобы сделать дизайн для ежедневников, термокружек и там бумажный пакет, что-то такое было. И, в общем, мне просто там дают макеты на белый ежедневник и на белый термостакан. И также на этот бумажный пакет. Ну, по обыкновению белый. Я делаю макет. Отправляю менеджеру. И она такая говорит:
Нет, отправь клиенту на утверждение. Я так говорю, хорошо. Связываюсь с клиентом, отправляю клиенту на утверждение макет, все белое, и она такая, подожди ты, мы не хотим белый цвет. Да, но просто у меня написано, что вы хотите белый цвет. И она такая, не-не-не, я с менеджером не обговаривала, типа, выбор цвета, я просто сказала, что мы хотим термокружки и ежедневники. А в ответ менеджер нам прислала именно вот эти вот термокружку, точнее вот ежедневник белого цвета. Но насчет цвета мы не говорили. Мы хотим темно-синий. Я такой, без проблем, хорошо. Окей. Делаю макет под темно-синий ежедневник и кружку. А пакет он так белым остался, потому что, ну, там они такие идут по обыкновению. И, в общем, утвердили макет, все хорошо. И отправляю утвержденный макет менеджеру, и она такая, ты что? Ты чё? Почему темно-синие? Я такой, в смысле? Макет утвердили, она хотела темно-синие. И она такая, так я уже заказала белые ежедневники и термокружку. Я такой, в смысле? Ты что, клиент? Ты что? Ты сама это себе заказываешь или как вообще? Ну, я так написал ей. И она такая ко мне приходит, блядь, и такая, ты как со мной разговариваешь? Ты чё? Пиздец, она там орала, блядь. Я говорю, ну какого хуя ты заказывала, если, блядь, не ты утверждаешь макет, а клиент. Клиент сказала, блядь, темно-синие нахуй. И все там, все упирается в клиента, а ты тут при чем? Почему ты заказываешь белые, типа? Ну я уже заказала. И там все такие, короче, блядь. Ну, блядь, ну, надо было обговорить с менеджером. Там, короче, другие девушки ее поддерживали. Типа такие. Надо было сказать, что там цвет меняется. Хрюк-пук. Блять, это пиздец. Если я каждую хуйню буду обговаривать с менеджером, блять, я с одним макетом, блять, буду ебаться, сука, неделю, нахуй, или что-то в этом роде. Типа, поменяю там, типа, цвет чего-то, просто. Цвет, блять, поменяю. Спрошу менеджера, а такой цвет пойдет? Ну, короче, чисто, блять, сказали хуйню, лишь бы защитить вот это вот ее, блин, за ее косяк. И как же она старалась, блядь, оставить меня в косяках. Типа, это я виноват, нахуй, что не обговорил с ней, то что... А ей похуй, она давно уже их заказала. Вообще, хуй пойми. Бля, просто... Пиздец. Они меня вот так, сука, вот этой вот неадекватной хуйней, бля, бесили, довели. Я там что, прям, ну, уже срывался, прям, я говорю... Блядь, вы чё нахуй? Вы чё хотите еще, чтоб я извинялся перед ней, типа, блядь? Типа, вы чё вообще? И вот это вот нахуй дизайнерка, которая сидит передо мной, она такая, ну, видела, что я уже немного срываюсь, и от этого улыбнулась даже. То есть она реально кайф ловила от того, что тут какой-то конфликт происходил, и тут, что, ну, какая-то ссора была. Я такой, бля, думаю, ебаный в рот. Охуеть вообще. Ну, короче, такие люди там. Там еще два пацана сидели. Они нормальные. Пацаны нормальные. Но, блин, вот эти вот... Девушки, конечно, да. Я не говорю, что все они такие, но вот эти вот два конкретно, как та, которая улыбалась, и вот эта вот, которая менеджер, просто... I know my way around a weapon. Самое забавное еще то, что она частенько любит, ну, ей лишь бы что-то сказать в том плане, что я это вот прям сразу в ней заметил. То, что, ну вот это я уже говорю не о менеджере, а вот этой вот дизайнерке, ну она прям сходу все время какие-то замечания дает, там прочее. Она хочет позиционировать себя как начальник отдела дизайна, что ли, блядь, я не пойму.
что-то... Ну, она любит замечания всякие давать. Я просто сидел, типа, ну, вот, нюхал хуйню, которая как звездочка. Вот, типа, такая. И она такая: о, это что это такое? Типа, привет, Клинапгай, здорово. Она спрашивает: что это такое? Я так говорю: ну это, типа, штука как звездочка. Занюхивает, типа, просто. И она такая: сильно пахнет. Я такой: что, так плохо, что ли? Она такая: да. Вот такая, блин, пиздец. О, кот ушел. Блин. Ну и потом еще, типа, она упрекнула уже всех нас, вот, пацанов, сидящих вот в кабинете работающих. Ну там просто это, уборщица была, она убирает полы, моет их, а мы просто по обыкновению, ну, когда она рядом подходит, типа, полы мыть, мы встаем, ну, просто встаем, стулья убираем, чтобы ей ничего не мешалось, там, сумку убираем. Она заканчивает, я сажусь обратно, потому что у меня работа, я сижу, работаю. А она вышла, ну, вот эта вот дизайнерка, а потом как вот уборщица тоже вышла, она заходит такая: почему вы не выходите? Вы же ей мешаете. В следующий раз выходите. Блять. А? Toch bitte? Молоко bitte да. Вот то. Хорошо. Отложил пить. Сразу нахер таких слать, а не умолкая. Да в пизду, блин. Вот типа зачем с ней еще и сраться? Она же этого и добивается, по сути. Не, я, конечно, мог бы сказать, типа: ты любишь давать замечания? Типа, спросил бы просто. Она такая, не знаю. Нет, даже не так. Скорее всего, не вопросом. Скорее всего, так. А ты любишь давать замечания, да, как я погляжу? Вот так вот надо было бы сказать. И она такая: ну там уже видно было бы. Но независимо от того, что бы она сказала, я бы сказал: это прям очень неприятно. Красиво себя ведешь. Но тем не менее, все-таки считаю, что не стоит все равно доводить до таких моментов, как накалывание вот этой вот атмосферы. Особенно если вы все сидите в одной комнате, это такая себе хуйня, да. Не ваше дело, точка. Не, ну если там лезут с вопросами о том, ну как. Кстати, я ручку хочу поменять. Там нормально, нет? Если там вопросы доебывания без типа, ну, хуй знает, как ты ебешься в кровать, или как там у тебя в личной жизни, там, не знаю, какие-то такие вот без личной жизни вопросы, если там идут уже какие-то прям так, чтобы вот с таким, как это сказать-то, не то чтобы с давлением, а с каким-то вот нервением, слово такое забыл. Ну, скажем, типа вот, как бы вот с наседанием, что ли. То да, типа, такое говно надо сразу отрекать. Типа, не, ну, блядь, я на такие вопросы отвечать и обсуждать с вами не буду. Мы с вами коллеги, у нас сугубо рабочие отношения. Типа, не соизволите вы
в рабочий момент со мной обсудить, блять. Только так, да. А что они из себя строят, если они даже не владельцы компании? Ну хуй знает. Видимо, слово начальник производственное дело или что-то в этом роде. Типа это уже пиздец. Видимо, все. Охуеть. Я работал продюсером, кстати. В ЦОПе. Я был... У меня должность называлась продюсер мультимедийных проектов или что-то в этом роде. Но я себя, сука, не вел себя как этот нахуй, как Трахтенберг какой-нибудь или что-то в этом роде. Не занимался фул хуйней какой-нибудь, типа сразу вкидывался, типа там всем замечания давать и какие-то указания. Ну не знаю, типа вот эта вот хуйня полный бред. Так стараются самоутвердиться люди за счет того, что у них появилась какая-то легальная власть. Трудно было найти работу. Здесь, в Якутске, по месту моей дислокации, вполне себе быстро нашел. Вот когда я был в Таиланде, вот там вообще Unreal было найти. Вообще не находил работу. И то очень редко мне перепадали всякие разные заказы уже от старых клиентов моих, которые меня и так знают. Я тоже всегда корректно себя веду. Да, я тоже стараюсь всегда корректно себя вести. Не то чтобы стараюсь, я корректно просто себя веду. Хуйню не говорю. Привет, Флимли, здорово, давно тебя не видел. Ну, я даже без понятия, что не так было с этой, блин. Надо бы еще, сука, спросить про этот, как его, блядь, конкурс, нахуй. Типа, блядь, вы просто не хотите отдавать 5000 или как вообще? Типа, вот, хочется спросить, нахуй. Что за хуйня вообще? Мне это вот реально напрягает, потому что я просто сделал работу. Блять, это типа нихуя не смешно, когда ты делаешь 4, сука, календаря разных видов. Ну, типа, настольный, трехблочный, перекидной и... Как его? Ну, как постер. Забыл название. Это $50. Да это пизда вообще, я хуй знаю. За рубежом работу графических дизайнеров намного больше ценят. Я, по сути, вообще за ебаные гроши работаю. Вообще просто за хуйню какую-то, реально. Набить цели. 2К подписчиков. Не, ну это было просто неплохо. А так, да, я просто скайфую со всего. Не, вот реально такое ощущение, как будто бы она из своих карманов 5000 будет отдавать. Чё за бред? Ладно, если бы просто прямо ответила, типа... Нет, я тебе давать 5000 не буду. Там, потому что ты участвовал один, типа. Я хуй знает. Тогда просто разговор, шел бы по-другому. Типа, ну как так я работал, ну за это же хоть что-то будет мне, бред какой-то. Конкурс же все-таки и так далее. Обсуждение было бы какое-то. Но, блядь, когда просто тебя игнорят, как будто ты пустое место, ну такое себе нахуй. Это ебать оскорбительно, если честно. Особенно если ты, ну, потратил на это силы какие-то и время. Типа я этому
весь вечер уделял. Я в тот день не стримил вообще. Не отдыхал, не кайфовал, ничего. Просто кайфуем, да. Мне тут тоже кинуть хотели. Что они делают? Как это было? А ты на локации на заводе сам проходил пол игры, пытаясь вспомнить где-то сейчас. Да, я на заводе в Венине. Венине. Лунный камень тьмы. О, найс. Капец, я оружие прокачиваю жестко. Молодой дурачок, тот, про которого рассказывал, он, типа, мы не будем твои часы выставлять клиенту, мол, нам надо лояльность повышать. Твои часы выставлять клиенту? Что за часы? И почему он решил, что нельзя? Как мне игра? Игра огонь, вообще нравится. Прикольно очень. Прикинь бы тебе так сказали. Ну, не тут твой макет бесплатно дадим клиенту, чтобы он лоялен был. Не, ну я представляю, как это, да. Я просто представляю, типа, если я бы работал бы на процентах, да, а не на зарплате. Вот в этой работе я работаю на зарплате. Я там такие работы делаю, которые, по сути, стоят дохуя. Ну, по деньгам. По идее. Ну, там... Мы потом будем рассматривать макеты. Я буду называть цены, что сколько стоит. Блять. Я сейчас вот еще брендбук делаю, блять. Вот брендбук нахуй. Это ебать большие деньги, по идее. Сделать брендбук, это, блять, вам нахуй не... Как бы это сказать? Это вам не... Не логотип сделать. Это вам не картинку прифотошопить. Это, сука, блядь, видение целого бренда, нахуй, блядь. Ты ему стиль задаешь. Ебал, дремал, нахуй. И я это, по сути, сейчас делаю, но просто на ЗП. Я, кстати, вот сегодня там сделал календарь. Короче, легенда этого календаря такая. Этот календарь шел от руки, точнее, от одного дизайнера к другому. И так он прошел через 6 дизайнеров. 6 дизайнеров не смогли сделать этот нахуй календарь, блядь. А я взял и нахуячил его, блядь, за один день сегодня, блядь. Просто взял и захуячил, наверное. Я просто понял, что я могу, нахуй. Ебать, это мне придало уверенности. Бля. Через 6 дизайнеров, 6 дизайнеров нихуя не сделали с этим календарем. Ну, скорее сделали, но тут проблема какая? Тут опять же менеджер виноват, потому что они вообще не умеют техническое задание составлять. Просто написано, типа, календарь трехблочный, заказчик, там, ну скажем, ну там, короче, было написано администрация ленских бассейнов или что-то в этом роде. Ну и, конечно, единственное, что мне пришло в голову, там никакого нахуй описания, что делать, там прочее, никаких приложенных фотографий, документов и там прочее. Просто, блядь, материал такой-то, трехблочный, тираж 100 штук и там прочее, и так далее, и так далее. Просто вот так вот.
И кто такой заказчик? Окей, единственная информация это заказчик. Я беру и просто делаю макет под бассейн. Ну, бассейны, просто бассейны, где будут плавать. Я просто не в теме не секу. И сделал такой макет. Потратил на него час, там все стилизовано под цвет, там прочее. Потом его покажу, скорее всего, там в субботу, наверное, будем смотреть макеты. И там чел, гребец, там прочее, короче, и там название этого администрации ленских бассейнов, там прочее. И, короче, что мне менеджер говорит? Нет, это у них нет бассейнов, там прочее, типа, свяжись с клиентом. И клиент мне говорит, мы не бассейны, а мы бассейны, которые типа рек Лена. Ну, то есть, короче, лорп, ну, там другим совсем занимаются. Природные бассейны, природные. И ебать, и что? Ну, конечно, мне пришлось заново делать эту хуйню. То есть, по сути, я за один день 2 календаря нахуячил. 2 календаря сделал. По факту, блядь. Постфактум. 2 календаря, нахуй. Зачем им календари? Ну, предприятия все-таки. Ну, все предприятия под конец года всегда заказывают те или иные календари. Например, компания, которая занимается продажей там лампочек и прочее, Элеком, тоже заказывают типа, календари. Я им тоже, кстати, делал, но было это давно. Практически все заказывают календари. Все. Вы даже не представляете, кто. МЧС, МВД, из государственных там школы и так далее. Все, просто все, буквально все. Если у них есть какой-то бюджет, который выделен им на какую-то штуку, они берут и, ну, например, вот календари заказывают. И календари, кстати, вот делать, да, по деньгам. Это, блядь, тоже, нахуй, не дешманское удовольствие, я бы сказал. Я помню, когда я работал на процентах, 80% было у меня. Там реально хорошие условия были. Работал в реактив принте. И мне, короче, нужно было сделать календарь там для кого-то, точно не помню. Ебать, да, вспомнил. Короче, календарь для 2 художников делал, для Кадана и для Корякина. И с Кадана и Корякина с каждого по 10 тысяч рублей. 80% получается, я с каждого получил на руку по 8 тысяч рублей. Ну это так, типа, ну то есть, если бы я лично сам бы, ну, для них делал, не через там компанию, да, то есть, они по сути как посредники получились, то я бы чистыми, ну, 10к легчайше бы, например, вот сегодня, к примеру, заработал бы за эти 2 календаря. 20к нахуй. А так нахуй не нужно, считай. Ну, типа.
Если так задуматься, на самом деле, можно было бы так изъебнуться. И попробовать собрать базу данных контактов и напрямую им делать макеты и получать чистый доход с заказов. Ну, я и так ради делал. Даже не то, чтобы я так делал, просто сами клиенты со мной связывались. Типа, мы слышали, что вы уволились, там, типа, но мы хотим конкретно у вас, вот, типа, заказать, типа, этот макет. Я такой, I know my way around. да, конечно. Да, конечно. Талант. Выучка. Так что, да. Чук-чук. Сто 54-12. Колющее, а это режущее. Вот и второе оружие подъехало. Можешь мелким листовки отдавать. На них сдадут, расклеит. Надо будет. Смайн бизнес. Музон. Фил. Это после выполнения сайт-квеста дали вот эту тему. Пластинку. Так, сейчас все морс принесу. Морс. Just no feeling of you. Give it to me, baby. Feel alright. I feel good. Just want you to step with me, dance with me, here with me, feel alright. I feel good on you. Alright. Типа, вроде бы по истечении этой музыки получаешь человечность или типа того. Да. А у нее нос растет. Это парень, по-моему. Или небинарная
личность. Из-за которого за танцуй со мной всю ночь, тебе станет лучше. Песня заметно успокаивающее кино. Фил, голос, с которым можно разделить ночную печаль. Фембой, да? Да. Но я же говорю, это игра для зумерков. А известно, что все зумеры геи. Тише игры? Не, я другое слышал на записи. Ты зумер? Ну не знаю. Кем ты себя считаешь? Не давай никому навешивать на себя ярлыки, так сказать. Никем. Я есть я. Я есть Грут. Close your eyes. Ну, музыка вроде прикольная. Смотри. Отбеливатель пьет. Пиздец. Она умрет. Чувствую. Отбеливатель в животе. Ваши пружины дрожат. Круто. Да, реально что-то получил. Ну, какой-то эффект произошел. А, да? Прикол! Я могу просто включать музыку во время игры? О, а надо еще пластинок собрать, получается. Это же получается я, типа, это, с собой музыкальный плеер таскаю. Прикольно. Плеер переносной, да, только вот где он? Где плеер, Пиноккио? Пиноккио, пожалуйста, скажи мне, что плеер у тебя в кармане. Скошок, а? Столько не хочет. Но он уже не так агрессивно ко мне относится. Немного шипит, но не более. Ладно. Походу, кошка — это показатель того, что я становлюсь человечнее. Интересно. Игра, да. А, рука, да. Она молнией стреляет. Молнией бьет. Вот эта рука. О, рука оружия. Так делает. Ладно. Блин, она все время сидит и пялится на свою старую фотографию. Блин, бедная бабка. Скучает по молодости, по старым денькам. Эх, да. Так, а молния как бьет? Ну, 446. Долго заряжает. Но при этом, в принципе, эффект налаживается. Хороший. Ослабевает врага. Расстояние-то почтенное. Ну, нормально. Хорошо. А то я уже думал, вообще впритык надо подходить. Ладно, пошли. Погоди, может быть... нет, я уже прокачал оружие. Кстати, топор. У меня же есть топор. Давайте заценим урон топора. Так, у меня вот этот меч прокачан на 4. Он бьет 174. 174, неплохо. Теперь топор. 220.
Ну... Погоди-ка. Как эта хуйня работает? Это вообще не парирование, ничего. Погодите, я тут как-то... Погоди. А! Не, все-таки парирование. Но... По очень какому-то странному таймингу. Прям в удар. Ну тут, короче, с анимацией надо угадать. Да, с анимацией надо жестко угадать. Тогда это тоже, да, так работает. Ну-ка. Нет, как будто бы. Не, я четко же делаю вроде. Странно. Ладненько, пойдемте. В принципе, сабля топовая, оказывается, прям по всем параметрам. Она парирует и атакует, оказывается. Я даже не подозревал. Не, я хотя подозревал скорее, но не осмеливался его использовать просто. А, подожди. Давай отсюда. Фигня игры. Мне нравится. Прикольно. Мне соус нравится. Так, подождите-ка, давайте-ка я кое-что гляну быстренько. Я же Майтоне писал насчет The Day Before. Они мне вообще не ответили. Ну, я у них просил, типа, может ли мне дать ключ? Я стример с такой-то, такой-то аудиторией, у меня такой-то, такой-то канал, там все каналы скинул, Telegram, YouTube, Twitch. Ну, просто надеялся то, что, ну, а вдруг. The Day Before. А, блядь, у него даже ценника нету. Да ну, серьезно? У него даже ценника нету. Предзаказа нет. По факту. Ой, бля. Мне кажется, это проблема. Ну, в том плане, что... Вряд ли она будет бесплатна. Да? Думаете? Если нет ценника, то он может быть... Да не, вряд ли. Мне просто друг говорил о том, что будешь играть, а я говорю, ну конечно буду. Ну это вот наша игра от якутских разработчиков, от Фантастика. Майтона Фантастик издатель. Короче, Фантастики с Майтонами.
Где написано? Мгм. $49. Бля, это 5000 рублей. Я, может, сумею продать вещи. $40, 26 бат, 26 бат, 21 бат, 11, 14, 14. Так, подожди-ка, давайте подытожим. 80 бат, 106 бат, 132 бата, 143 бата, 154, 154, 154, 154, 168, 168, 170, 182, 182 бата, плюс 180 бат. Да хуй не хватит. В батах сколько это? Ну, 2000 бат, наверное, где-то. Или сколько? Блять, нихуя там ценник, блять, не конченый, что ли, нахуй? Игра явно окажется калом ебаным. За такую, блять, ебать, $49, нахуй. Так, подожди, давай-ка на, ну, другие игры посмотрим. А, не, ну, скорее, ну, примерно такой ценник и будет, наверное, 1700, 1800, 1000. Стандарт сейчас у нас сейчас, бля, вообще козлы ебаные. Типа они такие, просто сговорились эти, блядь, чуваки из игровой индустрии такие, давайте сделаем новые стандарты игр, блядь. При этом качество, сука, вообще не поднимается своих игр. Твари ебаные. Ну, типа, игра, каждая игра, литерали каждая игра не оптимизированная. Дохуя багов. Ну, или просто кал говна, потому что она, ну, просто кал говна, типа, тупо коммерческий проект, без какой-то отдушины, без какой-либо идеи. Разве что только Baldur's Gate, вот, в принципе, заебись. Вот, выше перечислено, что я сказал, это вот прям чистой воды Starfield. Так, еще какие проекты были подобные? Блять, не надо мне умирать. О, лунный камень. Прибор с печеньки. Прикольно. Блин, я с этого чувака могу жестко фармить, походу. Но разрабы игры не виноваты, что тебя рубль поставят, что падает. Да. $60 цена была инфляция. $60 цена была еще в 90-е годы, за 30 лет подняли цену на $10. А качество, я думаю, все-таки заметно улучшилось. Не, ну, блядь. Ну, ебать, чувак.
Ну ты сравнил, конечно. Не, на самом деле качество игр тогда было охуенное, я тебе так скажу. Правда. Тогда было игры намного лучше в плане качества именно. Ну смотри, разработчики, они выпускают игру во времена, когда интернет, ну, он очень слабо развитый. Я даже не говорю о 90-х годах, я практически говорю о начале нулевых, когда разрабу надо так изъебнуться и хорошо сделать игру, чтобы она сразу же вышла, ну, без багов, хорошо оптимизированной, чтобы как можно больше игроков сыграли в игру и, ну, такие, типа, ну, игра стала популярной, соответственно, чтобы она еще сильнее повысила свои заработки и так далее. То есть, я вот, блин, вообще ни разу не помню, чтобы мне какая-то игра, ну, просто обновлялась, типа, купленные, ну, даже лицензионные диски. Вообще, ну, типа, ты просто купил игру на диске, запускаешь его на компьютере, играется, хорошо, не тормозит, слава богу, и кайфуешь, блин, вообще нормально. Заглядывать в требования, системные требования игры, это вот самая важная часть, когда ты покупаешь игру на диске. Это вот, если все позволит по этим требованиям, типа, игра такая дает тебе пропуск, все у вас хорошо, покупайте, играйте, то ты такой, блин, заебись, отлично. Запускаешь игру, и не дай бог она, блядь, там будет тормозить или еще что и так далее, то это, блядь, ну, полная хуйня, конечно. Ну, типа, в те времена еще люди не так сильно выражали, типа, свои негодования и всегда говорили о том, что, скорее всего, проблема не в игре, а во мне, нахуй, потому что у меня комп, типа, ну, слабенький и так далее. Но по факту, на самом деле, конечно же, тогда не все игры были такие, но, тем не менее, большинство хороших игр, которые сейчас считаются культами на слуху, ну, до сих пор, ну, за редким исключением, это вот, например, Vampires Masquerade, блядь, тут вообще говно полное было по оптимизации, по всем прочим, его подтянули только лишь сами игроки. То, как бы, ну, то они прям до сих пор с добротой, как бы, вспоминаются. Тот же Макс Пейн, к примеру. Космические рейнджеры, Black and White, Fable, Sid Meier's Pirates, что еще там, Assassin's Creed, блин, там много чего прекрасного было. И самое главное, что еще вот, типа, вот знаешь, приятно было, то что типа из года в год каждый разработчик всегда что-то пытался привнести новое, типа, в тот или иной жанр, по которому он движется, типа, что-то новое там все время совали. Типа, ну, в какой-то момент, типа, например, тот же Call of Duty отказался от аптечек. В какой-то момент там РПГшки стали прям такие, блин, более глубокими, вариативными, типа, ну, благодаря диалогам там, или пути вот этих вот, как его, ну, вариативности прохождения, хотя там изначально это вообще сразу тему хорошенько показал Deus Ex, именно вариативность прохождения и так далее. Но в плане, типа, вариативности именно того, как может пойти сюжет, то да, вот там уже, ну, все пытались всяко разно, типа, зибнуться. Mass Effect. Так, во-первых, тогда игры большинство были сильно проще и меньше багов, поэтому было.
Было море багов в играх, и тогда даже непроходимо. Например, Сократ Sacred, понял. 2004 года лицензионный диск шел с патчем, в котором был непроходимый квест основной. В Вайсе принципу было нельзя было води принести. Либо ждешь диск игромании с патчем, потом либо писали в журнале и в инете, как через консоль добавить предмет квестовый. А про GTA 6 что скажешь? GTA 6 выглядит охуенно. Что даже не верится, прям, ну он очень хорошо выглядит. Типа, с учетом того, какая дата там стоит, 2025, типа, да, Преторсон. Кстати, спонсор данного стрима это Arsene Invasion. Это его аккаунт Game Pass, и благодаря ему мы играем вот эту вот игру. Он, кстати, еще стримит, так что подписывайтесь на него. Ну, GTA 6 это пиздец. Прям головокружительный какой-то трейлер. Просто безумный. Вау. Просто по-другому не скажешь. Чисто вау. Кстати, реклама. Да-да. Завтра буду стримить The Day Before. О, вот, кстати, к нему можно будет пойти посмотреть. Мне McDonald's-то вообще нихуя не ответили. Сказали, мелкая сушка. Не стоит нашего внимания. Так что согласен, что игры в этом году куча, вышло не призывно, с полным багов, но и раньше что было так долго. Не, ну смотри. Баги-то, конечно, никуда не пропали, но тем не менее. Просто по факту качество было охуенное. Да, конечно, сейчас технологии, вот именно в плане игр, оно, ну, сложнее, да? И так далее. Но в то же время игры-то стало, ну, можно создавать это проще. То есть создавать игры стало намного проще. То есть чуть ли не любой чел может сделать игру. Типа, ну, реально. Это и как бы, ну, сводит на нет вот эти вот их неоправдания, типа хрюму и там прочее. И не выпускает, типа, письмо с извинениями, типа, блин, сука, ну просто нахуй оптимизируйте игру. Не надо там, типа, блядь, под текстуру, вот, типа, асфальта, там еще какую-то хуйню оставлять. Просто, блядь, его стерите, чтоб вот то, что не видно, вот просто стирайте и так далее. Там же много всякого говна, которое, типа, ну, не должно быть, и оно просто прорисовывается. И это, ну, как бы сжирает ресурсы, типа, компа и так далее. Просто раньше, да, вот как я подозреваю, конечно, но технологично игры не были такими развитыми, но их создавать было тяжелее. И при этом, как бы, разработчики сами более как-то, ну, с вниманием относились к своей игре. Ну, то есть, если это не какой-то коммерческий продукт просто. В первом Assassin's Creed было 3 вида квестов всего по всей игре, и при этом на старте тоже был баг непроходимым без первого патча. В новых частях по 200 квестов, а я играю в Valhalla, на старте не встретил багов лично. Думаю, ловить баги в новых частях на 100%, на 100 часов были сложны. Я вот, к примеру, по своему игровому опыту просто сужу. Не знаю, ну, у тебя как было? Ну, ты говоришь, баги встречаешь, там прочее. Я же просто сам чисто играл, и каких-то таких ебейших, ебанутых багов, которые становились софтлоком, не встречал. Вообще вот не помню. Пытаюсь помнить что-либо, но не встречал. Просто. Есть теория, а скорее даже факт, что софтуарий Сагас там короче так. Программный код заполняется как газ, независимо от ресурса компа, программа все равно будет долго загружаться.
Есть теория, что скорее даже факт, что software из АГС. Программный код заполняется как газ, независимо от ресурса компа. Это как вообще? Немного не понял. Ну как немного? Ну то есть он... И еще даже на Windows 98 программы некоторые загружались просто моментально обратный слэш. Но разные игры, разные люди делают некоторые умнее, чем другие, и раньше программисты должны были меньше, больше знать, очевидно, чтобы игру сделать. Много встречало багов, чтобы игра становилась больше непроходимой, вообще непроходимой. Я играл в Киберпанк на старте и поймал в середине игры баг в основном квесте, никак нельзя было игру продолжить. Так, блин, я даже не про Киберпанк говорю, я вообще про те года, про нулевые, про 90-е, про 2010 это уже как-то более поздно. Скорее, до 2000 примерно 14, скорее всего, вот где-то вот до этих годов. Все игры, которые я запускал и устанавливал через диски, вообще все были играбельными. Без каких-то ебанутых багов, которые, ну вот прям, ну как Киберпанк, к примеру. И все. Ну то есть там, бля, такие игры просто охуенные. Тезис, так, ну-ка. А Тимати Шалами Балова. Программного обеспечения, в котором был сделан прогноз скорого появления настоящего искусственного интеллекта, полную оцифровку человеческого сознания в 1000... Так, подождите. Ну да, вот, пример, вспомните Тима Шафера, к примеру, да? Который, например, вот делал Грим Фанданго, да, там вот Лукас Артс, вот какие там игры были, Квест. Блин, охуенные, качественные игры вообще, там не было каких-то таких жестких багов. Бля, конечно, видосики пошли, подожди. Сейчас я посмотрю, только схожу в туалет. Ну, в общем, имха, раньше игры были качественные, намного качественнее, чем сейчас. Сейчас, да. Не, ну, игры-то простые были, но каждая игра все равно старалась быть особенным, понимаешь? Типа, каждый разработчик пытался как-то, ну, созданием какой-то новой игры что-то новое привнести в жанр, в котором, ну, они двигались, понимаешь? В этом-то и был весь сок каждой, ну, как каждой новой игры в те года практически. Ну и самое главное то, что они были все оптимизированы именно по указанным на обороте диска системным требованиям. Ну да, они были первопроходцами, это хорошо, но сейчас вот эти вот обленившиеся уебки, коммерческие конкретно, они нихуя не делают, они просто берут, старое достают и просто делают, как было там. И дай бог они что-то новое принесут. Сейчас уже перенасыщено. Ну, перенасыщено-то перенасыщено, но, блин, вот очень редкие игры выходят качественные хотя бы в плане производительности и багов. Вот эта вот игра, которую мы сейчас видим на экране, она охуенная. Она мне жестко понравилась. Она в плане вот именно критерия качества, она прям хороша. То есть я ни одного бага не встретил. Игра просто летает, производительность ебейшая. Просто, блин, ни одного лага не встречал. Core геймплей, конечно же, ну, Souls просто, да, но немного комбинированный. Тут немного Bloodborne и тому прочего. Но в принципе играется приятно и весело. Визуально, по графонию сочно, хорошо. Лицевая анимация простая, конечно, блять, просто кукольная, да как бы это ни звучало, потому что игра про марионеток. Ну как бы она, ну, именно вот тому, про что эта игра и какой тут игровой процесс, тут как будто лицевая анимация особо не нужна. Ну, такая. Да не писать, я срать.
Я не умру в туалете. Так. Но опять же, вот ты, Фримли, только вот новые игры перечисливаешь. Cult of the Lamb, Киберпанк, типа, ну, блядь, старые это игры намного, бля, баще были, я тебе точно говорю. Так. Тут даже не просто, типа, блядь, пиздеж из категории о, раньше трава была зеленее и что-то в этом роде. Не, просто по факту. Они были намного приятнее в плане играбельности и так далее, и багов, и качества намного было лучше. Бля. В 1997 году в рамках конференции под эгидой Ассоциации вычислительной техники выступил сотрудник Microsoft с докладом, который назывался «Следующие 50 лет программного обеспечения», в котором был сделан прогноз скорого появления настоящего искусственного интеллекта, полную оцифровку человеческого сознания, а также использование людей в качестве компьютеров, для которых будет требоваться собственная операционная система. Но автор презентации, помимо предсказаний будущего, сформулировал актуальные и по сей день законы программного обеспечения, которые бесцеремонно назвал свою собственную честь. Закон гласит, что ПО как газ заполняет собой полностью весь доступный контейнер. Иными словами, чем мощнее у нас с вами компьютеры, тем больше ресурсов использует софт. Из этого следует, что любой процессор или вычислительный модуль на момент своего релиза моментально устаревает, а прирост вычислительных мощностей не всегда улучшает производительность ПО. Звучит как парадокс, но, к сожалению, это наша реальность, с которой мы постоянно сталкиваемся. Ежедневно выходит большое количество кривого и неоптимизированного софта. Популярное ПО постоянно получает патчи и обновления, которые расширяют доступный функционал всегда за счет производительности. Каждую минуту гигаватты электроэнергии уходят впустую, пока люди со всей планеты ждут бесконечно долго открывающуюся страничку в интернете или документ в Word. Я предлагаю тебе задуматься, а всегда ли так было? Нормально ли все это? А что если существуют некоторые заинтересованные стороны, задача которых оправдать всю всратость и тормознутость современного программного обеспечения? Я смог разобраться в этом сложном переплетении фактов и готов тебе приоткрыть эту дверь. Но предварительно я предлагаю тебе закинуться красной таблеткой и узнать, насколько глубока кроличья нора. Ведь ребята из онлайн-школы Skill Factory помогут тебе пройти весь тернистый путь обучения программированию и готовы сделать из тебя настоящего Python full-stack разраба. В курсе сделан упор на реальную практику. Только таким способом ты сможешь научиться настоящему программированию. В этом тебе помогут онлайн-тренажеры, мини-проекты и хакатоны с другими студентами. Твоим проводником в Hello World будет ментор. Он ответит на любые вопросы, поддержит и поможет разобраться в сложной теме. К концу обучения ты сделаешь 10 проектов для портфолио и получишь реальный опыт работы в индустрии. Это станет твоим преимуществом при поиске работы. А грамотно составить резюме и подготовиться к собеседованию помогут в центре карьеры. Короче, записывайся на курс по ссылке в описании Чел, или видно, этому сделал чисто ради, QR-коду. блядь, этого. А по промокоду EHTRIM тебе дадут скидку 45% и мини-курс по нейросетям в подарок. С Microsoft не без причин связано множество конспирологических теорий. Некоторые люди утверждают, что компания, используя свои технические преимущества, имеет секретные планы и в состоянии осуществить свои задумки по установлению мирового Интеграция. господства в области информационных технологий. Другие теории гласят о том, что в недрах корпорации разрабатывается супер-ИИ, задача которого будет осуществить полный контроль над обществом путем внедрения его во все сферы жизни человечества. Все это, несомненно, глупые и абсолютно не имеющие ничего общего с реальной обстановкой дел теории, задача которых — отвлечь внимание людей от чего-то большего. То, что на самом деле важнее и имеет большее влияние на жизнь людей. Но что же конкретно? Я изучил десятки конспирологических теорий, связанных с Microsoft, но ни одна из них не была связана с фратым программным обеспечением. И мне показалось это чертовски подозрительно. Как будто кто-то намеренно пытается запутать следы и целенаправленно отводит внимание публики в другую сторону.
Внимательно посмотри на фотографии этого мужчины. Блять, я Задумайся, проебал все какие души. первые впечатления у тебя вызывает его Ну я не образ. знаю сколько, Всегда поэтому не помни, обидно. Они могут быть обманчивы. Оно скрывало. Всегда есть вероятность, что перед тобой находится самое настоящее беспринципное IT-чудовище. Натан Пол Мирвальд. Работал в Microsoft с 1986 года. Он занимал разные должности, до тех пор, пока в 1991 году не основал отдел Microsoft Research, в рамках которого они производили экспериментальные проекты, которые в перспективе можно было внедрить в основные продукты компании. А уже к 1996 году он занял должность CTO, в которой пробыл до 1999 года. Всего лишь 3 года на высшей технической должности, и затем он покинул компанию навсегда. Что же могло пойти не так? Блять, я теперь Натана, хуй знаю, сколько без мне сомнений, жизни. можно назвать главным конспирологическим идеологом Microsoft. Именно из его уст прозвучало множество вещей, на основе которых появились базовые теории заговора, связанные с компанией. Но какую же роль занимает этот парень в ухудшении качества современного программного обеспечения? Я думаю, что лучше всего он объяснит это сам. Достаточно внимательно послушать. Everybody has their own laws, Metcalfe's laws and Bell's laws and Закон Moore's Белла. law. Well, here's Nathan's laws of software. Nathan's first law of software. Software is a gas. It expands to fit the container it's in. Все угорают, блядь. And thank God, those guys that make containers keep making them bigger and bigger. Now, here's an example of this. This is the number of lines of code. Picking a metric for software is very tough. You measure how big it is, how many lines of code it is. I picked lines of code for this one because I happen to have the data. This is over a 4-year period. This is successive releases of Windows NT. In fact, the doubling time is 866 days, about 33% a year, just a little bit above the DRAM rate. And I've done studies of this across lots of different software. Now, lest you think this is a Microsoft phenomenon, I've taken the size of a very popular web browser. And in fact, its doubling time is 216 days, it's growing at a rate of 221% per year. The reason why this is growing a little bit slower or faster than NT is that it's expanding into a vacuum. Причина, почему некоторые по растет или медленнее, или So быстрее, why this is growing a little bit slower or faster than NT is that it's expanding чем into a Windows NT, vacuum. заключается в том, что она расширяется как вакуум. Well, this takes you to Что Nathan's приводится second ко law второму of закону software. по Натану. Software grows То until it растет до becomes тех пор, limited by пока не Moore's будет law. ограничено законом Мура. Right? So if you expand into a Итак, vacuum, если ты you go really расширяешься в вакуум, fast ты делаешь это until очень you're быстро, hitting то the рано или size of the поздно ты container придешь you're в размер контейнера. I think that's what we're seeing И я with думаю, мы browser сейчас это software. It will видим в continue to развитии expand браузеров, and они features and продолжают расширяться и functionality. появляют You know, новые someone функции и invents фичи. a plugin Кто-то for real изобрел плагин audio, для and Real they'll Audio и that подкрутил его, поэтому мы the не audio. можем слушать Well, хороший then звук. video comes up, and boy, we need a Затем plugin появился for that. видео, We need a ребята, нам нужен Shockwave плагин для plugin этого, and там an уже Acrobat plugin, Acrobat, and плагин и pretty там soon прочее и так we're далее. И очень скоро мы сами станем плагинами. eventually, the hardware Долбоёб, does что за хуйня? So software, fundamentally, I claim, grows faster than Moore's law, but it just keeps bumping up against it. When a new И на machine основе comes вот out, you этого get a bunch of выступления headroom and boom, составили you go into конспирологическую it. теорию. And this is fundamentally because software is able to bring any processor to its knees just before the new one comes out. Which takes us to Nathan's third law of software. Software growth is what makes Moore's law possible. See, that's why people buy this stuff. See, if we hadn't brought your old machine to its knees, then what's the point of buying the new one that's faster? Очевидно, Натан – основатель нынешних законов, связанных с разработкой программного обеспечения. И наверняка он также продвигал свое видение подчиненным сотрудникам Microsoft, у которых просто не было выбора. Достаточно взглянуть, как работал софт в Windows 3 до прихода Мирвальда к руководящим должностям. Windows Все 3. ПО открывается просто моментально.
Совпадение? Скорее всего. Но детальнее разобраться с амбициями этого парня и его реальным отношением к разработке и программному обеспечению может помочь книга «Варвары» под предводительством Билла Гейтса. Это мемуары одного из разработчиков Microsoft, написанные от третьего лица автором Дженнифер Эдстром. Кто такая Дженнифер и какую роль она в этом всем принимает? Ой, да ничего серьезного. Просто мама Дженнифер Пэм Эдстром всего лишь работала начальницей пиар-отдела Microsoft и была знакома лично с Биллом Гейтсом. Примечательно, что найти в открытом доступе информацию о этой книге не так просто, как будто кто-то намеренно заметает следы о ней. Даже известный чат GPT не имеет в своей базе информацию ни о книге, ни об авторах. Но это точно не потому, что Microsoft инвестировала в OpenAI и никоим образом не пытается утаить эту информацию от общественности. Просто очередное совпадение. В книге было детально описано становление Microsoft как корпорации в период с 82 по 95 год, и Натан Мирвальд занимает здесь небольшую часть повествования. Характеризуется он не с лучшей стороны. Нарциссический и эгоистичный характер, он любит присваивать командные заслуги лично себе. Он всегда активно питчил собственные идеи и пытался получить все больше финансирования своих проектов. Его мало заботило качество программного обеспечения. Важным для него был факт быстрого релиза для завоевания свободной отрасли рынка и получения денег. Выводы, конечно же, каждый для себя должен сделать самостоятельно, но без сомнений, Натан является главным идеологом говнокода. Именно под его дудку Microsoft релизил кривой софт, а дальше просто случился эффект снежного кома. Теперь, когда твой софт тормозит, ты знаешь, кто должен за это ответить. Блядский Натан. Windows 12 is compatible with DOS-based applications. Windows 2027 will be compatible with meat-based humans. Yes, there will be a backward compatibility problem with those meat-based humans for quite some time. Ну и как бы, если я какой-то видос до конца досматриваю, то никогда не поленюсь поставить лайк и написать в комменте типа: братан, хорош, давай, вперед, контент в кайф, можно еще вообще красавчик. Можно вот это вот почаще. Бля. Поставь лайк. Программного обеспечения. Он меня запрограммировал на то, чтобы ей поставить лайк. Идиот говнокод. Да. Забавно. Не, забавно. Смешное видео. Надо бы подобное такое же видео найти про плоскую землю, типа вы думаете, вы живете на круглой земле? Как бы не так. На самом деле, и так далее, и так далее, и так далее. По-любому есть. По-любому есть такое видео. Стопудово. Гадалки не ходи. Сейчас скину, говорит. Триечка Элизар Дриптилуэ Смерч активировал награду за 5000 и написал линк южный. В последнее время у меня Заебал. начинает бомбить. Я не могу понять. Так я прыгну. Я прыгну. Земля вращается со скоростью 400 метров в секунду. Я опускаюсь. И потом
же месте. Думаю, Не, она почему? Почему Земля вот не сделала вот этот долбоебское перемещение? Крутой Я чел. на 400 метров куда-то не улетел. Какая-то убогая шароебская теория. Это же надо вот так верить в такую Жестко дичь. рофлит, конечно. Вы представляете, что вы ходите по огромному шару? Это же пиздец, каким надо быть ебанутым, чтобы верить в это дерьмо. Окей, я сейчас Чуваки, осуждаю. выходите, посмотрите по сторонам. Слово Вы что, на осуждаю. шаре живете, что ли? Заряжено. Вы живете на плоскости. Торричелли что-то там открыл, доказал. Да пидораш Торричелли. Ничего не Осуждаю, осуждаю. Осуждаю вообще. доказал. Осуждаю. Давление. Да плевать он, что он сказал. Я вижу, я чувствую, что Слово осуждаю выйди на было улицу, использовано и ты шаре, выстрелено сейчас мне по это назначению. в комментариях писать. Выйди на улицу и посмотри, на каком ты шаре живешь. Мир весь изменится. Шароёбы. Подумайте головкой, где вы живете. Если вам нравится жить на шаре, Ебать, то он продолжайте хороший, жить на да. шаре. А кому нужно задуматься, те задумайтесь, пожалуйста. Да, чувак хорош. Чел тупо хорош. Он, по-моему, еле сдерживается от смеха. Ах ты, бля, дота. Бля, та-та! Так. Что у нас тут? О, поклонник следует за мной повсюду. Кто, блядь, ты кто, нахуй? Ху? Физики масоны придумали, чтобы рабы думали, что они живут на шаре. У тебя есть последнее издание путеводителя обвинений. Эта книга вкратце на расхват. Путеводитель на самом деле написал Медоро Авнини, профинансировал и издал его. Он продается по хорошей цене, но похоже, Медоро не получит свою долю. Не так давно он пропал, что, разумеется, только подняло популярность тома. Если собрать все 3 тома, нужно коллекционерам, наверняка магазин за них попросит 4, нет, 5 тысяч. Но тебе повезло, у меня есть совесть и чувство самосохранения, и я дам его всего за 500. Это отличное вложение денег. Не упусти свой шанс. Тебе нужна эта книга, а цена просто подарочная. Дай знать, если заинтересован. Порванный путеводитель обвинений по достопримечательностям. Да. Немного тяжело. Сука, мне тяжело, оказывается. Ну, давайте купимся носкам. Внимание, эта книга запрещена, нашедшим следует сообщить властям, что чтение запрещенных книг повлечет наказание. Вы точно хотите ее прочесть? Вас предупредили, но вы продолжаете читать эту запрещенную книгу. Вы плохой человек. Что ж, раз вы ее читаете, то так вам и надо. Поместье роз цветут розы. Не знаю, что там дальше. Конец. Репортер Код. Данный путеводитель напечатан при поддержке трактира Красный Лобстер. Ну как, прочитал? Это первый написан мною том. Так что не суди строго. Надо было, конечно, напомнить об этом раньше. Жаль, конечно, что первоначальный автор пропал, но боюсь, ты меня не до конца понял. Я предлагал тебе за 500 свою последнюю книгу. Никаких возвратов, конечно же. Но подумай о хорошем. У тебя есть один очень редкий том. Сука. Сука. Так. Все, вес пропал. Звездный осколок. Так, что
что это материал, да? А, господи, для призывов. Этих призраков. Рада видеть тебя, мой друг гвардеец. Ты добрался аж сюда, через все этих головорезов. Да у тебя талант. Я тебя впервые вижу, но какая разница? Это может порадовать нашего бывшего клиента. Чуешь запах денег в воздухе? Сам денежный мешок Лоренцини Винини в этот самый момент находится в фабрике. Мы как раз на обратном пути отказались от ее безумных требований. Мы думали, он шутит. Чуть животик не надорвали. Если ты туда, держи ухо востро. Он действительно самый богатый человек в Крате, но так говорят. Как знать, может он раздает мешки денег, чтобы поднять себе настроение. Думаю, это маловероятно. Мы решили с ним не связываться. Что ж, удачи в любом случае. Но я знаю, что вы отрицательные персонажи. Их убить, ударить, интересно, можно? Да, как будто можно. Ладно. Все-таки интересно, что может быть какой-то квест с ним будет. Что там происходит? Непонятно. Ага. Понял. Ваншот. Что-то их гоп-стоп не удался. Все пошло не по плану. А, я через... Понял. Трубу сейчас пойду. Космонавт это масон. О, смотри-ка. Масонская дверь. И я открыл ее с помощью триединого ключа, который я получил во время викторины. Космонавты от актера. О. Вопрос дня. Мог ли рабочие фабрики представить, что его уничтожат, словно марионетку? Фраг голубой крови. О. Голубой, голубой. Блин, жестко. Официальная одежда организации гвардейцев бастардов. Синие фраки символизируют гордость бастардов. Бастарды не вписывались в правящие круги Крата. И поэтому мечтали перевернуть мир. Они объединили усилия с иностранными алхимиками с острова. И таким образом открыли двери в золотую эпоху Крата. Блин, крутая одежка. Нравится. Прикольно. Глупый. Трое поражают одного. Дотворивший дверь, обрети единство с великими. В смысле? Ключи.
Подожди, я понимаю, походу. Наверное, не зря вот эти вот 3 марионетки тут были. Наверное, с ними сюда подойти надо. Подожди. А где Stargazer? По-моему, тут близко должен быть. Да, вот он. Stargazer. Так, давайте-ка попробуем быренько это сделать. Хотя, блин, у меня душ полно. Давайте-ка потратим душу. Так уж и быть. Так уж и быть, уговорили. А чё он там стоит? I'll use my power to help you. Ходит, бродит. На 5 увеличится. Плюс 5 урона. Сомнительно. И даже не окей. I know my way around a well. Топорчик. Лучше. Так, ну погнали. Блять, у меня же кварц дохуя, я вспомнил, сука, я забыл. Надо было пойти сесть в кресло к Джипито. Джипито меня бы прокачал. Ну ладно, потом может сделать. Что-то такое. Туда-сюда бегать не хочется. Так. Джипито, Джипито. Hello. My name is Jupiter. Привет, краска, здорово. Всем привет, всем здорово, всем привет. Пойдемте, товарищи работяги, в кабинет. Заходим. Тут просто умереть надо, что ли?
Трое порождают одного, отворивший дверь обрети единство с великими. Я хочу получить эту книгу. Я думал, тут троих марионеток надо привести, и что-то случится. Дико, блин. Декор, блять, серьезно? Так, подожди. Декоративно. Декоративная книга. Да. Таких комнат несколько. И во всех стоит 3 стула и книга. Ха. Ядрить давно это случилось, походу, вообще. Нападение марионеток. Лезвие пилы. Ничего себе. Джипито. Я марионетка. Нет, я... О! Понял. Найс пернул, братан. Блять. Да ну нахуй. Перегрел. У меня днюха сегодня, я сижу дома, блин. О, с днем рождения. С днем рождения. Я день рождения в Таиланд. Ананга, Париж. Чувствую себя богом земли. И тебя поздравляю, токарь. Да, у меня тут на канале одни победители по жизни. Вы мои чемпионы, а? Горжусь вами. И пиздобол. Не, токарь реально летит в Таиланд и в Париж. Он не пиздит. Он реально. Да я угораю. И вы такие юморные, я ебал. Я бы сейчас смеялся. И смеюсь ведь. Как же мне повезло с вами. Блять, иду. Так. Ладно, мистер Огонь. Мистер Огонь. Давай поговорим с тобой. Мистер Огонь. Мистер Огонь. Большой, который может быть спокойно на месте падения. Давай. На прошлом НГ я сидел дома и жал свои слоты просто. Это тоже заебись. Ну конечно. Ну что? Я вам говорю, в Таиланде встретить Новый год это такая себе тема вообще.
Вообще не по кайфу. А? Это все потому, что я умный и делаю все по уму. Амулет фехтовальщика. О, найс, лунный камень. Класс. Ты смотрел Гриффина? Прикольно. И что это? Что я наделал? Что вы делаете в моем заводе? Так, там не было. Там все лутал. Да? Не помню. Это я типа веду диалог сам с собой. А, погоди-ка. Уже ядовито откачались. А, да. Ха. Понял. Блин. Так я походу прям итальянец. Пиноккио Марио. It's me, Пиноккио. А куда откачались? Я не знаю то. Здесь что ли откачались, правда? По-моему, не здесь. Но или мне кажется, или реально стало меньше. Внутри. А, я понял. Бля, что я наделал? Ну, прикольно. Феттучини. Лазанья. О, найс. Лунный камень тьмы. Так, пойдем дальше. Куда ползете, твари? Я с вами не закончил. О, не зря, не зря. Чел. Лежал бы, отдыхал себе, блин. Нет, надо попытаться ударить, блядь, в полный рост стоящего чувака. Ну, блин. Тупые роботы. Подходи. Хе. Ау, ау. Убил босса локация.
Ну, я убил марионетку будущего чувака с щитами. Так. Дам сюда. Ну, прям босса локации пока еще нет. Видимо. А, тут же это. Мячик говна. До свидули. Так. Это мило. И там что-то появилось? Интересно. Или все по-старому? Ну да. Я в этом говне купался и убивал этого колосса. Под тем местом, где шар вкатывается, и сундук. А, выкатывается. А, я брал? Я брал. Подожди. Я же брал? Да, брал. Там, по-моему, оружие было, что ли, что-то типа того. Так, подождите. Подождите. Там топор лежал пожарный, насколько я помню. Блин, тихо. Вот это на 3. Так. Тварина какая. Я Патрик Бейтман. Патрик Бейтман. Или просто Патрик. Так. Рукоятка пиздатая. Понял. Только я не понял. Вот тема этой рукоятки. Бля, пиздец, я потратил просто нахуй. Он просто встает какую-то позу и все. Я не понял. Вообще не понял. Реально не понял. В чем прикол? Я кругами хожу, кстати. Мне, видимо, надо сходить в то место, где я слил кислоту, потому что, ну, других вариантов нет. Возможно, там дрень где-то появилась. Дрень. Это был выстрел или что? Как будто выстрел. Кстати, надо кварцы ебануть. Да. Лучше ничего. Ладно, сейчас разберусь тогда. Вот и крат. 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 Наверняка ты помнишь его другим. Задавай любые вопросы, я заполню твои пробелы.
о фабрике Винини. Фабрика Винини — главная база марионеток, на ней они пополняют свои ряды. Винини лично отправился остановить их, но я волнуюсь, он злоумышленник, а не боец. Спаси Винини и закрыть фабрику, такого марионеток не будет подкреплений. Ладно, потом по мере поступления проблем. Мышиные маски не, пока еще не встречал. Ну, ты мне спойлернул все, пиздец. И что теперь? А? А? Так. Повышение заряда идеальным. Пониженный расход при... блин, больше эрго. Во, вот это надо. Блин, я вспомнил. Охереть, я чуть было не... Да. Комбинация уклонений. Легенда. Бан. Он тебе буквально под носом был. В смысле? Мышь? Не, ну там были только этот... Кот и лиса. Те самые знаменитые персонажи из мультика Пиноккио. Из сказки, точнее. Позволяет уклониться еще раз. Повышение ограничения расходуемых предметов. Вы можете иметь больше расходуемых предметов. Обойма легиона. Ну, заряд импульсных ампул при смертельной атаке. Улучшение регенерации. Улучшает регенерацию при блоке во время атак по врагам. Ты пробегал место, где подвешены марионетки в кирпичном здании? Ну, сейчас пробежим. Подожди. Там, ну... Я, если честно... В кирпичном здании. Это здесь же в заводе? Я как будто бы все места пробегал, то есть не старался не пропускать места. Рядом с лисой и котом. Так, подожди. Сейчас вернусь туда. Заряд импульсных ампул. Вот это вообще не понимаю. Улучшает зарядку разряженных импульсных ампул при смертельной атаке. Бред какой-то прочитал, как будто вообще не понимаю. Повышение заряда легенды при идеальном блоке. Вот это я понимаю. Ускорение восстановления прочности такое себе. Понижение расход у нас при заряженных атаках. Тоже хорошо. Зарядка легиона при уничтожении врагов. Тоже вполне себе хорошо. Да, хорошо. Улучшенная регенерация при блоке во время атак по врагам. Вот это как будто бы звучит хорошо, но, видимо, я до конца не понимаю. Типа, короче, тут, когда мне наносит урон, там есть какой-то резервный, типа, хп. Ну, типа, вот мое фактическое хп, и мне наносит урон. И вот мое настоящее хп, оно понизилось. Вот. Но тут еще есть полоска, которая постепенно сокращается. Это типа кэшбэк. Типа, вот это вот имеется в виду. То есть, если я буду бить, то вот это вот будет лучше, типа, заряжаться. То есть, возвращение хп, оно будет лучше. Типа, это оно? Кэшбэк хп. Ну да, типа... Оно, по-моему, да? Ага, все правильно тогда, хорошо. Тогда это да, это надо брать. Это прям при драке с боссами там прочее, прям вообще имба. Против танков хорошо пойдет. Смотри-ка, открылась еще. Понял. Оно.
Так, и, наверное, стоит... I'll use my power. эм, на 4 урона. Стоит ли прокачивать ловкость еще? Так. ХП до 60. Регенерация при блоке плюс 10. Ты смотри-ка. Только на ХП вот это увеличивается. Ну ладно, давай ХП. Так уж и быть. Так, и посмотрим рукоятки. I know my way around it. I know my way. Нет, погоди, сборка оружия. Ну, например, давайте посмотрим. Вот, вот это. Выучка Би. Рукоять механической глифы. Подожди, что? Пожарная команда защищала Крата всем, чем могли, до самого конца не погибли, но их топоры остались в городе как свидетельство благородной жертвы. Значит, понял, окей. Тогда... Блин, они прикольно сделали вообще. Очень прикольно. Интересно. Тогда получается, я просто беру, вот, например, это. Рукоятку беру, допустим, от механической глифы. Режущий удар с подготовкой. Ты посмотри, какая тема. Это прям интересно. Так, давай. Подожди. Блин. Ты во все Souls игры играл? Ну, наверное, кроме Bloodborne и Demon Souls. Нет, Demon Souls и Bloodborne тоже играл. What the fuck? Чего нахуй? Блин. Урон чуть хуже, но... Я в Demon Souls играл на PS. Я на ПК через эмулятор. Блин, какая же... Не, постойте, подождите, погоди. Я сейчас хочу сделать извращенную хуйню вообще максимально. I know my way around it. I know my way. Вот это вот возьму.
И это. И сборка, ну-ка. Блять, это реально нахуй. Ну-ка, и как это будет? Чего нахуй, блять? Что вообще? Чего? Ну и бред, блядь. Окей, подожди. I know my way around. I know my way. Так. Тогда получается мне надо вот это. И очевидно это. Потом тут. Беру эту. И возвращаю сюда. Ну а холи, тут остальные выучка ну, не выучка. Просто. Блин, и это получается сейчас у меня вообще ебанутое оружие будет, походу. Очевидно, конченое вообще оружие. Походу имбаланс сначала вообще будет. На урон посмотрите. 300, бля, 300 нахуй. Охуеть много. Так. 180. Ну, в принципе, быстро бьет, да? Окей. А тут? Не, рапира намного круче, очевидно. За счет своего урона. Ну, скорости. Типа, как бы это сказать. Короче, урон в секунду намного выше. Да, ДПС, вот. Но ну блин, ну в принципе. Не, это очень круто. Это очень круто. Мы сейчас прям интересную штуку выяснили. Так, хорошо. Пойдемте. Глифа станет сильнее. Ну да, там у него вот эти вот удары довольно крутые. Так, ну-ка. Пиздец какой-то. Он ебанутый за счет того, что есть вот эта атака заряженная на правую кнопку.
Он просто летит на врага и разъебывает его просто. Чё-то прям вообще очень мощно. Вот куда я должен был пойти. Так, понял. А тут что? А, там наверху еще что-то есть. Вот они. Что это в смысле? Угу. Исповедь доктора. Меня зовут Кларк Шор, я известен как доктор Панацея. Я собираюсь исповедовать в своих грехах. Я продал огромную партию препарата под видом панацеи. Поначалу я и сам был уверен в своем эксперименте. На ранних этапах лекарство действовало нейтрально. Действительно нейтрализовывал каменную болезнь. Из чего бы вдруг записи великих алхимиков оказались ошибочными? Я знаю, что украл их, но я воспроизвел процесс изготовления в точности. Мое лекарство было безупречным. Но что же пошло не так? Я не посмею описать, во что превратились те, кто прошел лечение. Это был настоящий ад, и я сбежал, поняв, что собственными руками открыл дверь в этому кошмару. Как мне скупить свою вину? Я просто пытался лечить пациентов и немного подзаработать. Я умираю, это мое покаяние. У меня тоже каменная болезнь, но я не приму лекарства. Лучше погибну, превратившись в камень. Боже, прости мои ужасные прегрешения. Да. Вы видели такого чудака? В этом месяце у нас снова горячие новости. Чудак это месяца мистер Джи, господин, который наделал шума, женившись на марионетке. Кристалли, изготовленные на заказ марионетки, тому виной. Или же господин Джи пробудился эксцентричности, которым он сам и не знал. Господин Джей с первого взгляда влюбился в горничную марионетку и женился на ней, несмотря на сопротивление своей семьи. Он прям как японец. В Японии есть такой парень, который женился на секс-кукле или на роботе, или что-то в этом роде. Но тайная свадьба оказалась сорвана. В самый неподходящий момент ворвался разъяренная родня, лишив жениха дара речи. Невеста марионетка получила серьезные повреждения. У него совершенно точно есть душа, мы любим друг друга. Джентльмен Джей, доставивший столько неприятностей своему семейству, продолжает делать подобные утверждения. Он даже подчинил свою невесту и повторил свадебную церемонию. Эта печальная история стала возможна благодаря совершенствованию технологиям создания марионеток, изобретенным в Крате. Ждите продолжения рубрики. Вы видели такого чудака? В следующем месяце. Прикольно. Во Вьетнаме чел на рисоварке женился, потом развелся с ней. Жена! Меня заебал рис! Готовь уже что-нибудь другое нахуй! Ну, блядь! Я не могу! Я должен скупить свою вину. Вот он, мистер Панацея. Или не он. Больше, убить марионеток, больше. Все марионетки должны умереть, все до единой. Постой, это одежда. Лео, ты вернулся? Я убил множество марионеток, чтобы скупить свою вину. Я не хотел нарушать клятву, но я так испугался. Это реально он отреагировал на одежду? Прости, что я убежал. Если ты призрак, просто отпусти меня. Это груз вины, наша ноша не становится легче. Все марионетки должны умереть. В смысле?
Я аниме. Против аниме нет приема, братан. Прости, Лео, я всегда боялся смерти. I was afraid to die. Да, увы. Увы, ах, мистер Крися. Коренной анимешник. Сказочный анимешник. Так, пойдемте. A little help? Anyone? Wealthy and dashing philanthropist in need of assistance. О, это Винини, лоу. Окей, он тут. Когда я на сайт проходил, он мне кровь свернул. Этот мышь. Как это? Кровь свернул. Он в любом случае нападает, да? То есть там нельзя никак иначе. Он сильно до охуения. Но, видать, недостаточно для меня. Да, свидули. Стандартный радиационный преобразователь от Союза мастерской. Что это? Видать, нерфанули его. Да не, перестань. Это же я. Просто признай, что я. Ладно, ладно. Возможно, нерфанули, да. Я-то не знаю, как оно было раньше. Тут, видимо, много чего изменилось в игре. Блин, охереть. Могу упасть. Прикольно. Так, ампул очищения. Так, пожалуй, я приму и просто наберу на новый. Точнее, накоплю сейчас. Записка Декарта. Так, 1900 непонятного года и дня и месяца. Марионетка не может нарушить основной протокол, заложенный при изготовлении. Она должна подчиняться по приказам создателя, не может причинить вред людям. Но посмотрите на марионетку Фуоко. Основной протокол несовершенен. Несовершенен? Некогда. Послушная марионетка теперь убивает людей и создает не огонь, а новых марионеток. Служит не людям, а чему-то иному. Как будто она обзавелась собственной волей, лишь кто-то контролирует ее, как будто где-то есть король марионеток. Может, она притворяется человеком, может, это просто какой-то дефект. Требуется дальнейшее изучение вопроса. Опять непонятно когда. Это просто поразительно. Действие Фуоко не просто подчинение, но вера. Фуоко поклоняется какому-то богу. Говорят, на улице Роза Изабелла есть какой-то король марионеток. Возможно, это он контролирует марионеток Карта. Но марионетка с человеческим эго – проблема совершенно иного масштаба. Есть еще какой-то секрет марионеток, которого я не знаю. Возможно, ключ в разгадке Эрго.
Но с каждым днем куклы пробуждаются все быстрее. Кто-то должен остановить их, пока не стало слишком поздно ради всего человечества. А, так они не все разом это пробудились, начали всех убивать. Они это делали постепенно. Интересная инфа. О, выучка! Вот это нормально. Так. Выучка. Хорошо. Так, найти бы место, где я смогу спуститься. Так, что-то написано. Внимание, будьте осторожны при работе с едкими химикатами, берегите пальцы. Спасибо, Кэп. Ха, ваншот. Блин, говно. Ты умрешь. Я тебе зарежу нахуй. Я тебе зарежу нахуй. Так. Пойдем сюда. Да. Ля. Босс-боссыч. Так, окей, тогда... Потопали. На базу. Что можно сейчас сделать на базе? На самом деле много чего. Тут костер. А, погоди, блин, я к Венине не добрался же никак. Совсем забыл про него. Accidenti должен стоять. Так, мистер Винини. Эй, блядь, не надо меня убивать. Наверняка мы можем договориться как разумные люди. Подожди, Джепетто твой друг? Он послал тебя? А как он это понял? Типа Джепетто падок на молодых маленьких... Ладно. Со мной все в порядке, пожалуйста, помоги найти мне дворецкого Пулчинеллу. Он маринетка и мой друг. Окей. На меня должны были бы работать гвардейцы, но не сбежали, бросить меня на произвол судьбы. От них не было никакого толку. Мой дворецкий собирался забаррикадировать заднюю дверь, с тех пор мы не виделись. Пулчинелло всегда был мне верен, не хотелось бы его потерять. Конечно, это фабрика на первом месте, его нужно отбить, но, пожалуйста, поищи заодно и моего дворецкого, это личная просьба, и я буду перед тобой в долгу. Пулчинелло. До всего этого хаоса Фоука был марионеткой, почти чашей звездоплавильного, но он изменился, когда-то был надежным парнем, а теперь что? Уже нет. Не сказали, он до сих пор строит армию марионеток и отправляет их на сбор, на собор. Как этот кошмар стал явью? Прошу, ты должен остановить его, пока он не натворил еще больше. Ага. Так, окей. Прикольно. Но я нашел товарища Бенини. Но также надо еще найти его дворецкого. Непонятно, где он вообще. Блин, пойти бы поспать на самом деле. Я сегодня поздно пришел, был на тренировке. Сначала пришлось пойти забрать старшего сына с садика. Жена не смогла забрать, потому что две мелких чувачка температурят. Давай пока, Машу. Спокойной ночи. Спасибо, что приходил. Давай, я тоже скоро пойду. Я тоже скоро пойду. Так, ну вообще, блин, это
первая Souls игра, которой, блядь, мне вот реально дали возможность прокачать все оружие. И это никак не идет во вред. Ну, типа, как бы геймплею, что ли, ну, точнее, экономики и так далее, балансу, да, ну, типа, короче, смотри, в чем прикол. До этого во всех соусах я как поступал? У меня есть какое-то стартовое оружие или там меч, он сносный, он нормальный, хорошая скорость, хороший баланс, хороший урон. И дальше я его прокачиваю, там, допустим, уже прокачал его до плюс 3, и все. Дальше я не вижу смысла остальные оружия брать, типа какие-то новые и там прочее, потому что у меня вот этот вот меч, он уже по урону, ну, супер высокий, типа, чем новые пушки. И тратить, типа, ресурсы и бабки внутриигровые на другие пушки, типа, смысла вообще не было. А теперь, благодаря тому, что ты можешь собрать новое оружие, просто отделив рукоятку от клинка, и рукоятка непосредственно отвечает за скейл характеристики по урону, это просто вообще меняет все, по идее. Просто любой клинок берешь, улучшаешь и кайфуй просто, реально. Также, блять, даже больше того, также, типа, в каждую рукоятку, видимо, можно поменять еще и на другой скейл, типа на ловкости, либо силы и так далее, блин. Вообще угарно. Прикольно вообще. Вот сейчас я просто вот не глядя беру и кинжал этот улучшаю. Очевидно. Он реально хорош. Походу. Не знаю. Вот, он был на талант, да? Так, подожди. Укол с отступлением. У меня только в DS2 было так, что я нашел длинный меч огня и с ним всю игру прошел. У меня вообще в каждой Souls игре практически так. То есть у меня есть какое-то оружие, я его скейлю, прокачиваю и нормально, типа, и все время иду в упор по одной характеристике, по ловкости, да, к примеру. И все, дальше ноль смысла, вообще ноль смысла идти по какой-либо другой дороге. Типа, зачем распыляться, если ты хорош именно в этой теме, ну, в данной игре именно. Это как, например, ты такой всю жизнь учился охуенно стрелять из лука, но с какого-то перепугу ты такой: пойду-ка я нахуй торты готовить. Я не знаю. Ну, типа, блин, совершенно просто по иному пути. Типа, зачем учиться, например, пользоваться мечом, если ты очень хорош на луке, например? Или зачем учиться пользоваться, там, скажем, топором, если у тебя, типа, ну, меч намного лучше, типа. И тут, по сути, практически то же самое. Совершенно то же самое. Типа. Ну, не, ну в жизненной ситуации это вот совершенно иная тема, конечно. Вот я тому живой пример. Вообще человек на самом деле, сам по факту, ну, может чему угодно научиться. Вообще чему угодно. Ну, то есть я, по сути, по образованию юрист. И работал долгое время, но не по профессии, но просто в той сфере, так скажем. Но, тем не менее, перепрофилировался и стал графическим дизайнером. Человек чему угодно может научиться. Вообще. Вот люди зря иногда, ну, опускают руки, думая, что, ну, все, кирдык, дальше, типа, ну, куда я пойду и там прочее.
думают, что ну ядрить, все, кобзец. На самом деле же нет. А я инженер-технолог, работал в тюрьме, до этого в полиции. А до этого в полиции. Ну вот. Эффект где налаживается офигенно. Хорошая. Не, ну эта игра прям очень хороша. Посмею сказать даже, что... Да лучше Dark Souls, скорее всего, я не знаю. Не, а хули, ну реально. Так, вот это я использую. Но она как-то парковата. Ну, просто вот именно в плане идей она мне очень симпатична вообще. Типа, она так удобна, так приятно играется. Визуал и там прочее, все хорошо. Ладно, визуал вообще... Касаться визуала, когда ты говоришь о подобных играх, это немного даже пошло на самом деле. Если же не говорить о визуале конкретно, то вообще, ну, блин, во всех смыслах и других, эта игра прям, ну, она очень хороша, она прям очень приятна. Да, механики, управление, умная, хорошая, вот это вот... как его... То, как они поступили именно с экономикой в игре. В том плане, что тебе всегда есть куда деть свои бабки. Очевидно. Вообще, всегда есть куда деть бабки. В том плане, что обычно в подобных играх проблемой всегда является то, что типа души некуда девать, кроме как на поднятие уровня. Ну, практически, да, практически. А тут прям дофига всего. Можно прокачивать просто все оружие, которое ты находишь, и при этом оно не потеряет своей актуальности, потому что ты можешь отделять рукоятки и менять клинки. То есть мувсет практически тот же останется, тот же останется, но просто либо у тебя рейнджа оружия изменится, либо его эффект и мувсет какой-то, ну именно как ульта, какое-то особенное движение, вполне себе годно. Интересно исследовать мир, сюжетно игра вообще никаких вопросов. Вообще никаких вопросов. В том плане, что никаких вопросов, как никаких претензий имеется в виду. Все очень приятно. И души за воротами босса валяются. Это да. Но с одной стороны могут это наоборот опустить в те дебри, которые называются казуальщина, но тем не менее. Тоже приятно. Упрощение геймплея. Да? Но все же эта игра отдельная. Хоть и в том же жанре, но все-таки отдельная. Поэтому как-то этой игре, ну, такие моменты даже особо не
не заостряешь на это внимание, или скорее особо не считаешь как чем-то плохим, что ли. Это инди-игра, как ни крути. Но выглядит-то как ААА. Она пиздец приятная. Вот в этом-то и разница между крупными компаниями и инди-компаниями. То есть, вот смотрите, инди-компания делает игру, которая по сути своей лучше, чем ААА проекты крупных компаний. Я даже по сути не говорю о фромах, по идее. Я сейчас говорю просто как об играх вообще. В том плане, что эта игра хорошо оптимизирована, не имеет багов, практически... Я даже не знаю, я не видел ни одного бага, проблема, ну... В чем проблема, разработчики? Серьезно. Вот эти вот ребята вот реально хороши. Блин, надо посмотреть вот реально, кто разработчик. Качество продукта лучше, чем у коммерческих проектов. Да, вот именно коммерческие проекты. А тут ребята, ну, конечно, тоже ради денег это все делали, но тем не менее, они делали это на совесть, сука, на совесть. А не так, чтобы, сука, смену сдать просто, типа, как будто, да? Пост сдал, пост принял. Хрюк-шмук, я увольняюсь, потому что меня обосрали в интернете. Типа я виноват. Но я не виноват. Это был Джонни из нарративного отдела. Он посоветовал мне сделать эту хуйню, а я поверил. Так, ладно. Это что за покемон? Опа-на. Чел, у тебя яйца горят. Ну, типа, блин, ладно. Изжога. Так, фока. Хорошо. Бля, в рот иди нахуй просто. Блять, как же тебе повезло, мразь. Так, ладно. Я мискликнул просто, пиздец. Я тут идиот. Что-то он видит. А, это все, я думал, вторая. Ну ладно. Ты перекачался. Блять, я только второй день играю, вы о чем? Какой перекачался? Я просто умный. На опыте. Второй день только. Ну типа...
философия всех Souls игр это по сути типа берешь оружие, которое скейлится на определенную стату и просто максимальнейшее эту стату, а потом максимальнейшее это же оружие, которым ты пользуешься. Все. Что еще надо? Нет, ну я так даже просто не так и есть. Я даже не иронизирую нихуя, я да. Просто не понимаю, зачем? Просто формула успеха, типа, она всегда такая. Это мой спаситель. Рад, что ты вернулся целым невредимым, друг мой. Починила? А где? В смысле, как ты сюда пришел? Я не понял. Я попробовал дом Винини. Я мажордом мистера Винини. Подчинил к вашим услугам. Дом Винини предлагает лишь лучшие предметы роскоши. Все наши товары отличаются безупречным качеством и происхождением. Торгаш. Не сомневаюсь, вы найдете что-нибудь по своему вкусу, сударь. В Доме Винини даже у бесценного есть цена. Каждый предмет — это сокровище превосходного качества и происхождения. А ты продаешь. Они точно патчами что-то переделали, потому что игра была куда сложнее. Ну... Просто надо принять один тот факт, что кто-то хорош. Что просто кто-то хорош. И этот кто-то, очевидно, на экране ваших устройств. Здесь. Так, выучку возьму. Восстановление Чё? Восстанавливает регулировку рукояти оружия. Заводная ручка, которая влияет на характеристики оружия, меняет способности рукояти, изобретенного... Аннулирует просто. Особый камень для точильного механизма может сработать при использовании точильного механизма во время блокирования, поскольку камень хрупкий, его не стоит применять часто. Специальные точильные камни нужны, чтобы быстро реагировать на ситуацию в бою. Делаются из искусственных драгоценных камней. С их помощью можно заточить оружие и временно наделить его способностями. Seems good. Режущие. Ну так, давайте все куплю. По ситуации будем подстраиваться. Ну, игра, говоришь, сложная. Возможно, встретим сложности какие-то. А вот это и мой мальчик, мой спаситель. Да, это подходящее слово. Ты отбил фабрику, я не знаю, как тебя благодарить. Без фабрики не будет новых монет. У армии иссякнет поток новобранцев, друг мой. Ты спас нас всех. Но я все болтаю и совсем забыл представиться. Лоренцини Винини, джентльмен, бон-виван, и в данный момент твой покорный слуга, друг мой. Делали игру полегче? Блин. Вот жалко, что игру сделали с Денува. Потому как очевидно, игра, вышедшая в первой версии, с той сложностью, которая была бы интереснее, чем то, чем она является сейчас. Да? Это точильный камень, который придает точильному механизму определенный атрибут. Надеюсь, ты найдешь ему применение. Станок модификации точильного механизма. Как с Prepare to Die Edition UDS. Да?
Оригинал был лучше. Ну я просто, видимо, не шарю. Усложнил игру, наоборот. Там типа где-то побольше мобцов, где-то поменьше, да? Что-то в этом роде. Ну, скорее всего, везде и всюду побольше сделали, да? Сука, что я хотел сделать? А, вот это. Блять, вот теперь знаете что? Я хочу собрать вот эти вот штуки, чтобы получить новое оружие от боссов. Костры даже переложили. И лут переложили, костры переставили. Понял. Я только ко второму Дарку знаю, так как играл на старте самом, а потом еще и в издании Shoulder of the Sin. Вроде называется, там много чего изменили. Миядзаки такой, да. Он такой. Типа. Слишком легко. Игрок не плакать, это плохо. Игрок должен плакать. Я способна пользоваться эрго. Меня называют слушательницей. Я способна слышать силу эрго. Сила досталась мне от матери. Она ненавидела ее, говорила, что это от дьявола. Поэтому я хранил ее в тайне, в своей способности разговаривать с марионетками. А теперь мой голос достигает только тебя, потому что молю тебя. А потому молю тебя, прошу, спаси Крат. Крат. Рик. Прикольно. Так, осмотримся там. Посмотрим. Тогда получается, если ты хочешь ламповой приятной игры в Dark Souls 1, то ты просто берешь и начинаешь обычный, ванильный. DS3 остался уже порвущим, каким был. Бля, может стоит поиграть в DS потом. Нельзя начать ванильный, его больше нет. Что, даже с полки его не забрать? А, бля, сразу было. Понял. Так, погодите, а ремастер тогда что? Он, получается, на базе Prepare to Die, да? Получается так, наверное. Баллон зажигательной смесью. Прям как мальчик со спичками, точнее девочка со спичками. Помните такой? Прикольный мультик. Ремастер это Prepare to Die, но в ремастере такие быть добавили костры, которые убрали, вернули вернее.
Так, что, давайте до следующего костра добежим. Блин. Да вы чё, прикалываетесь? Я не хотел получать урон, но получил. Бэнг-бэнг. Бэнг-бэнг. Парировал так. Ты мразь. Трубный ключ. Прикольно. Звучит хайпово. Особая ампула очищения. Помню в Demon's Souls в замке перед Жизнь паука шахту. А в них вагонетки думаешь, что тут едет, а это зачат. Что-то такое было, по-моему. О, смогу прокачать нож. Опа. Добрый вечер. Ауч. Блин. Блин. Вообще. Блин, да ладно, умер, прикинь. Расслабился. Что-то вообще в тайминг не попадал. Бабадзаки, радуйся. Ладно, сейчас туда быстро добежим. Чуть было, блядь, не прыгнул просто. Лут едет. Начальник техники безопасности. Давайте козлы вонищие. Мне придется опять ее сбить.
Да ёбаный в рот. Хе-хе. А я тут притаился. Ох, сука, тебе такая пизда. Блять, я устал. Я устал. Блин. Ты чё, мудак, что ли? Все, амулет нож. А, переносимый вес увеличивается, да? Окей, окей. О, луна свет, пасмурный вечер. Кайф. Stargazer activated. Так. Ладно. Давайте переместимся в отель Крат. Я, скорее всего... А больше... А чё тут, по-моему... А, потом, скорее всего, в следующий раз заглянем к Джипету. Он мне пояснит, поблагодарит и тому прочее. Скажет: спасибо, что спас обвинение. Спасибо. Так. И потом скажет, что делать дальше. I'll use my power. А, вот же. Ага. Так. Выдержка. Четыреста 22. Ну, 2 урона, это не серьезно. Так. Ну, ой, все. Сегодня прям четко. Дошли до новой локации. Прошли завод. Прям четко идем, да? Нормально. Хорошо. Вообще нигде не запинаемся. Это по кайфу. Это по кайфу. Блин, я сегодня на самом деле засиделся жестко. Пошли на завод. Да. Кстати, Че завтра? Что завтра? Ну, завтра поработаем. Как обычно. После работы даже не знаю, что буду делать. А, папки есть игру купить? Нет. Нет. Я даже не знаю, сколько она стоить будет. Типа... Сейчас курс к рубля к бату какой? Я... $2.7. А что за игра? The Day Before?
На самом деле было бы заебись, если бы я его купил, потому что я мог бы играть с тобой, Арсен, вместе. Мы могли бы вместе там бегать и плеваться от этой игры. Мы бы охуевали вдвоем. Погоди, погоди, погоди. Это что нахуй? А ты такой, заебало, нормально же. Это хорошее же. Ты что, блядь? Ты знаешь, сколько народу это, блядь, ну. Это моя зарплата. Да. А я бы такой еще говорил, привет, 2005 год, нахуй. Или 2009, DayZ, чё, как дела, нахуй. Мне скорее Twitch забанен. Underground стрим будет. Да. Юзай запретки. Блин, зачем ты это делаешь? Не юзай их. Не юзай. То-кто, блядь? Нихуя в Якутии. Нихуя ее в Якутии? Да. Это якутская игра. The Day Before. Фантастики, Майтона. Вылетает. Я же отучился, кстати. Это очень легко. Точно надо брать. Блять, сука. Блин, не могу поверить, что я в день релиза The Day Before не поиграю. Пиздец, обидно, нахуй. Продай кейсы. Да нет, там полная хуйня по кейсам. Ну типа... Кейсов, в общем, сколько там получилось? Так, 40, 40, 80, 27, 27. Так, получается 54, 80. Это получается 100. Погоди, что? 80. 80 плюс 54. 54. Получается 134. 134. 134 плюс 13. 146. 146. 159. 159 плюс 21. 159. 170, 180 ровно. 180, получается 180 плюс 11. 191 плюс калаш. 144 бата. Ну, вряд ли, конечно, ее возьмут за 144 бата. Скорее всего, 140 или 130. 130, скорее всего. Полная хуйня. Я сколько сказал получилось здесь? 191 плюс 130. Получается 191 плюс 30. 121. 121 плюс... Попроси Кобра Кида. Леха, купи мне игру. Как раз тайский регион. А он может ключик дать? Ты типа на это намекаешь? Он может ключ дать? А, купит.
Сколько игра стоит? Ну, говорят, в регионе с 49 долларов, блять. А в батах это я хуй знает, ну, скорее всего. Ну, не знаю, вот смотри, прикол, да? 30-40 баксов где-то, кажется. Короче, прикол, да? Baldur's Gate 1800 батов. В рублях это где-то 4000 рублей, наверное. Ну да, 4000 где-то, скорее всего. Ну, 3600 плюс, ну да, 4 с чем-то где-то выйдет. Да хуя, короче. Ну вот, например, да, вот Baldur's Gate 1800 бат. Я, блядь, охуею, если The Day Before будет стоить примерно столько же. Хотя он будет, скорее всего, он будет стоить столько же. Бля, это будет пиздец полный. Ну, это, я не знаю, они прям должны хорошо, ну, прям очень хорошую игру сделать. Типа ААА уровень, вся хуйня. Косарь бат будет где-то явно. Baldur's Gate в РФ дешевле стоит. Так, а вот мне любопытно стало. Ну-ка. ВК Play. Она тут, интересно, есть? Не. Ну, кстати, вообще... Просто, кстати говоря, про смуту, блядь, нифига. В смысле, предзаказ уже есть на смуту? Серьезно? И как давно стоит предзаказ на смуту? 2400 Baldur's... Ну, неплохо. Смуту. Ну, хуй знает. Не, наверное, буду. Это же типа одиночная игра. Приключения, экшен, классический квест, драки. Драки. Сайберия Нова. Не, она выглядит уебищно, пиздец, конечно, я хуй знает. Не, ну посмотри, как эти болванчики себя ведут. Эти сраные замедления. Блять, вот типа, а как отличить нахуй русскую игру от зарубежной нахуй? Ебаные слоумо во время милишных атак, драк нахуй. Блять, это просто хуй знает. Вот даже не так, а именно то, что типа игра же финансируется государством, насколько я понимаю. Ну, грант выделен на эту игру. И что-то мне подсказывает, что там какой-то хуй сидит и типа такой: ну, давайте добавим слому, это же круто, это же круто, это же круто. Нихуя себе. Ария. Блять, Джон Сноу прям. Что вообще? Это мобильная срань? Блять. Да. Кто это делает? Сингапур нахуй. Покорит Вестерос. Официальный браузер на игре по культовому роману. Да тут
Как будто бы годных игр-то по сути и нет. Да, только Atomic вполне такая годная игра. Ну, типа, фри-то-плейные игры вообще не стоит брать во внимание, по идее. Давай-ка платные посмотрим игры. Я думаю, платные тут. А, нихуя. Сразу, симулятор русской деревни. Turn Away. Ну вот это, по-моему, прикольная игра была вполне. Но я не играл, но выглядело интересно. Там про девочку, которая бежит от войны во Второй мировой. Что-то в этом роде. В Turn Away строись. Там вроде джунов набирают. Где? Ну ладно. Перелеск. Перелесок. .com. А это нормально, что он сайт у них такой? Ну, давайте попробуем. Да, блять, в смысле? Ну, навыки, ну, графический дизайнер, умеет создавать макеты раз. Зачем укращать, типа, тут полиграфии, да, наружные камеры и бренд. Так.
Написался как скуф. Да нет. Ну, может быть, да, но возможно выглядит так, как будто бы я не отношусь, ну, вообще не имею никакого понятия игры. Это для детей. Думаю, я вам помочь. А чё, ну? А? Ничего, да. Нормально общайся. Ссылка на размен на сайте видишь, что она откуда-либо, блять, ебаный урод. Сука, резюме вставлять. Ну. Погоди. По-моему, здесь. Да. Блин, мой комп заполнен газом. Как же тормозиться? Капец. Напёржу на моем компе безумно. Да. Как этого мудака звали-то? Хуй знает, я уже забыл. Идеолог тормозов. Идеолог плохого кода. Говёного говнокода. Да, вот говнокод. Да? Серьезно? Ты не собираешься запускаться? Ты типа такой... Меня нахуй послал, что ли? Вот, меня нахуй послал. Не, вроде запускается. Только хотел его вырубить. Он такой, подожди. Так. Погоди, мне 32. Да, 27 лет. Все. Yes, of course.
Чокай! На самом деле, я думаю, что мои навыки реально графического дизайна вообще нихуя не иронично, реально могут жестко пригодиться в геймдеве. То есть при создании моей, ну, какой-нибудь игры, когда-нибудь я начну делать свою игру, я так, сука, заморочусь, нахуй, я ебал дремал, нахуй. Промпт мастером. Промпт мастером. Это как? Так. Нейросетка. Не, ну я что-то пытался. У меня есть Stable Diffusion. Курманный. В дизайне вообще не юзаю. На работе не юзаю. Мог бы юзать. Думал о том, чтобы, почему бы и нет. Но пока еще рука не поднялась. Просто потому, что рабочий комп дерьмо ебаное. Просто... Вот простая причина. Мой комп на работе говно ебаное. Просто говнище галимое. Дерьмище кал собачий. Он просто невозможно плох, типа. Изначально у него было только 8 гигабайтов по оперативной памяти. Но, блять, я кое-как нахуй, как будто бы прям чуть не выпросил нахуй. Еще 8 гигабайтов оперативы и какую-то видеокарту. Но один хуй он как будто бы не вывозит все равно. Какие-то большие объемные работы, типа, которые представляют из себя, типа, например, баннер с большим объемом, то есть с реальными размерами. То есть баннер есть, ну, как бы в миниатюре, чисто показать клиенту и написать рядом там размеры чисто текстом. Но нужно печатникам, чтобы они вот это вот выкатили, да, в наш реальный мир через принтеры и там прочие другие атрибуты, ну там другие техники. В общем, реальные размеры иногда не вывозят. Не вывозят. И эта мразь просто может вылететь. И это пиздец как обидно, когда она вылетает. Это просто пизда. Да, конечно, проверяю. Опыт. Отправляю эту форму и соглашаюсь, да. Чисто на опыте, конечно. Было бы странно, если бы я не проверял. И более того, я сейчас благодаря этой работе научился делать неон. Хочу себе что-нибудь сюда ебануть. Сделать макет неона. Ну, кстати, могу показать сейчас, как это выглядит вообще, в принципе. Он же не у меня не здесь, а на почте. Вот, с другого компьютера перекидывал. Так, без стрима. Готовый проект. Вот, скорее всего, в Project сюда кину. Yeah. Короче, это, считайте, технический файл. Технический. Вот. Пишется материалы там, что-то кого. Вот это вот акрил. Реальные размеры. Это, ну, просто представьте, короче, 2А4.
Вот так вот. 2 А4. Вот так раз. И 2. 2 А4. Он такой длинный. И сюда, вот получается, по этой линии работает фреза. Это специально такой станок, который работает именно по данным линиям. Ну, короче, как бы это сказать. Он берет этот макет и будет работать чисто по этим линиям. Вот ложится этот акрил, какой-то лист акрила, да, вот представьте, вот ложится. Вот так вот. Вот, представьте, ложится лист акрила, это акрил. И на нем он видит эти линии. И он будет такой пойдет, и дальше уже вот поедет да, чипу, да, вот эта тема. И я тут, короче, прикинул. Надо шайбой 6 мм захуярить, а после неоновая лента как раз она вот где-то вот 5-6 мм толщиной. И я пощупал две неоновые ленты разные. Первая это с разрезом 1 сантиметр, а второй в 2 сантиметра. В чем разница, да? Разница в следующее. Неоновая лента с разрезом 1 сантиметр, он может резаться чаще. То есть, ну, короче, разрез, вот, например, каждые 2 сантиметра ты можешь резать эту ленту. Чик-чик-чик-чик, понял, да? А в неоновой ленте с разрезом 1 сантиметр, то есть намного чаще. Чик-чик-чик-чик, просто режешь. Почему я решил выбрать неоновую ленту в 2 сантиметра? Потому что я выебнулся и смог, сука, сделать все одной лентой. Понял, да? Одна лента. Обычно как это делается? Ну, люди, ну, как там делал этот опытный дизайнер, у него макет был следующего характера. У него, короче, вот типа так. И текст, скажем, ну, такой. Раз лента пошла, 2 лента пошла, 3 лента пошла. Ну, грубо говоря, так. Короче, они не соприкасались друг с другом. В этом прикол. А у меня все одной лентой. То есть резать ленту не надо. И неоновая лента в разрезе 2 сантиметра, она ебать гибкая. Гибкая. Ты ее можешь практически как угодно, ну, гнуть. В этом приколдес. В этом ее преимущество. Да. Только что потом будешь такие таблички делать на заказ? Ну теперь умею, да, могу в принципе говорить о том, что мне потом сделаешь. Могу, легко. Я могу тебе сделать макет, потом ты с этим макетом пойдешь к себе там в какой-нибудь этот, ну там есть по-любому типа наружная реклама или что-нибудь типа такого, короче, где могут из него на что-то сделать. И просто тебе сделают не готовый продукт. В смысле я прям, короче, макет беру, отправляю, они делают. Ну, наверное, можно вообще. Можно. Как же я, изъебывался вот по этим буквам. Смотрите. Обычно они не идут вот так вот. Ровненько. 80 сантиметров на 120, типа, например. 65 на 120. Ну, тут везде высота одинаковая. Тютелька в тютельку. Типа, без каких-то цифр после запятой.
Чтоб ровно нахуй. Типа для чего? Чтобы, например, было им проще узнавать, какой длины им нужна лента. Вот это вот все, скорее всего, будет... Почему это разным цветом? Потому что я потом планировал, например, высчитать длину ленты. Вот зеленый, это типа буква N. Тут, например, сколько-то миллиметров я бы написал. Типа Y столько-то, столько-то. Тут красным цветом я просто обозначил бы типа столько миллиметров. Тут зеленый столько-то миллиметров и так далее. А так все оно, вот это вот, все вот это, я хочу сделать, ну, зеленым цветом. Одним цветом. Зеленый цвет заебись будет. С возвращением. Вот это вот будет охуенно. Чисто зеленым цветом. И акрил же он такой, типа как стекло. Прозрачный такой, прикольно смотрится. Хорошо будет смотреться. Свет еще так рассеиваться будет, поэтому очень нормально. Что это? Это макет неоновой вывески, который, скорее всего, я себе закажу или сделаю. Да. Ладно. Пойду-ка я спать. Засиделся уже поздно. Давайте. Всем спокойной ночи, ребята. Всем приятного вечера. И потом доброго утра. Всем спасибо, кто был. И спасибо за 80 рублей человек из СВО. Пивпивыч. Всем пока.